Nu, es stādīšos priekšā, varbūt tie, kas man nepazīst, man sauc Kaspars Dimiters, visu savu apzināto mūžu esmu bijis latvietis un turpin tāds būt, dzērnieks, bards, krieviski saprotamāk laikam bards, latviski dziesminieks. Un, kad bija atmosfēra diezgan agresīva gaisā, kad visu, pirms visiem referendumiem, gan pirms latviešu valodas referendumu, gan pirms krievu valodas referendumu, atmosfēra bija ļoti agresīva. Un tieši pirms pēdējā tātad, referendumu par krievu valodu, es palaidu internetā tādu ideju par kopīgo valodu. Jo es sapratu, ka tā ir tāda provokācija, ko politiskie spēki vienkārši sev izdevīgi mēģina sabiedrībā radīt, lai sabiedrība vairāk sašķeltu, sadalītu, lai mēs nebūtu kaujas spējīgi, aizstāvēties spējīgi. Un mēģinājumu pasviest tādu domu par to, ko mums jāatrod. Tomēr visiem, kas mēs šeit šajā valstī dzīvojam, mums ir jāatrod viena valoda, kurā mēs sazināmies. Tas ir daudz, tā ir daudz būtiskāk šajā cīņas laikā par latviešu vai krievu vai kādu citu valodu, kādā runā kāda nācijas daļa, kāda tauta šeit Latvijā. Nu, vai man tas tur izdevās pārāk vai neizdevās, nezinu. Vienīgi, kas reaģēja uz piedāvāt tika šī ideja atspoguļot, piedāvāts tika visiem, bet paķēru un atbalstīja laikrakstu Sugota un sadarbībā ar Sugota radio un Baltkom. Tad šis impuls šī institīva izskanēja vairāk krievu auditorijas, krievvaldīgās auditorijas virzienā. Pat man to negribot pārāk. Nu, es gribu tādu pirmo līdzību pateikt, kā man liekas, kas ir šobrīd Latvija. Latvija noteikti ir grimstošs kuģis, varbūt pat jau diezgan strauji grimstošs. Es braucu nesen mājās no kāda koncerta, no saldes, un visu laiku vērvēju ārā pa logu pelēcīgo pavasaru, uz kuru fona. Ļoti labi ir redzams, kas ir noticis ar ceļmalās esošām mājām, rūpnīcām, kūtīm, krogiem un tā tālāk. Tādu postu skatu es savā 55 gadus ilgušajā dzīves laikā neatceros. Tādu postu nebija 1990. Gadā, kāds šobrīd tas ir redzams no vienkārši no autobusu logu. Protams, cilvēki, mēs visi pie tā esam pārāk jau pieraduši. Un šī kuģi klāja mēs esam visi kopā, nav svarīgi. Mēs grimstam pilnīgi visi, vai tie ir latvieši, vai krievi, vai ebreji, vai čigāni, vai bulgāri, vai nalga ukraini. Mēs visi turīgie, neturīgie, masturīgie, sociāli nodrošinātie, nenodrošinātie, inteliģenti, neinteliģenti, bomži, mēs visi grimstam pilnīgi vienādā ātrumā. Un redzam to, ka neskatoties uz visu šo pilnīgi pierādām, uzskatām pierādamo notikumu fona, vāras struktūra, jo projām turpin sabiedrību šķelt, dezinformēt, neizstāstīt lietas līdz galam, visās esošajās aktīvajās tiesu lietās aizstāvēt tiek tikai un vienīgi banka intereses dienā, tāpat divas dienas karājas video, kur ir redzams, ka 28 000 saimniecībām ir kritisks stāvoklis, un tās vienkārši cilvēkiem pamazām tiek atņemtas. 80% Latvijas ir mums atņemta. Un šodien ir arī zīmīgs datums, kuru vakarā mēs esam satikušies, šodien ir izsūtīšana diena, bet ja mēs saskaidām, cik ir no Latvijas izdzēsti cilvēki pēdējo 20 gadu laikā, mēs saskaidām tādu šarmaļēnu skaitli, daudz, ko tu apstrīd, bet nu lai apstrīd, es saskaidu 800 000 cilvēku ir izdzēsti šajos 20 gados. Tas ir daudz vairāk nekā pirmajā un otrajā pasaules kara laikā ir bojā gājušo Latvijā šajā teritorijā. Un šodien pilnīgi mēs varam mierīgi savās sirdīs, ka mēs kaut kāds klusuma brīži tur katrs, kurā laikā ievērojam, mēs varam mierīgi paklasēt arī par tiem bojā gājušajiem latviešiem, kurus šis 20 gadus Latvijā ilgušais režīms ir iznīcinājis. Ar šī semināra vadītā eksperta, kurš tu līdz stāsies jums priekšā, pastāstīs kompakti un koncentrēt un pamatīgi par daudzām lietām, par kurām es zināju tikai diezgan virspusēji, bet nu esmu arī nedaudz dziļāk iepazinies un tikai ar to stiprinājis savu pārliecību. Es iepazinos tādā pašā veidā, ka jūs šodien esat atnākuši šeit šajā zālē. Man viens draugs uz e-pastu atsūtīja
Tev tur tās banku lietas interesē, tu varbūt tur aizēji rekrutāciju tāds Latvā LV atvērt, tur viņi organizē semināru, tur var pierakstīties, varbūt tevi interesē. Es, protams, brīnījos, kāpēc viņš pats negrib aiziet uz tādu semināru, kas ir par šādiem jautājumiem, jo es zinu, ka viņiem pašiem ir problēmas ar bankām, kā visiem latviešiem un vispār Latvijas iedzīvotājiem. Tā es atnācu šeit un cilvēki bija uz kusi mazāk, nosēdēju, noklausījos visu, apmēram trešo daļu sapratu, divas trešdaļas pilnīgi nesapratu, bet sajūta ar kaut kādu septīto prātu, ka tur ir kaut kas pareizi. Tur ir kaut kas tā formulēts, man tikai dziļāk jāsaprot un jāiedziļinās. Nu, tā es metu kaunu pie malas latviešiem raksturīgo, neskatoties to, ka šis cilvēks runāja krievu valodā, gāja viņam klāt un teica, ka es gribu uzzināt vairāk, kā es var gribu tikpat labi zināt, kā tu. To zinu, es sapratu, ka es nekad tik labi to neuzzināšu vien alvies, neesmu fiziķis, es vakar skolu beidzu dziesminieks. Un tā mēs iepazināmies un pamazām par visām lietām diskutējot, runājot, domājot. Es nolēmu, kad ir vajadzīgs tomēr vēl viens seminārs, ka tā varētu būt pat varbūt kādu semināru virkne. Tātad jāspēr ir otrs solis, ir jāveido vēl vienu šādu tikšanās. Un, esmu pateicīgs ļoti jums visiem latviešiem, kas esat atnākuši, neskatoties uz to, ka es saņēmu pietiekami daudz pārmetumus šī semināra reklamēšanas laikā, kad es tur tā teikt Kremlim kalpoju tur un FSB, nu kā parasti mēs latvieši viens otru apvainojam. Es domāju, ka tas ir pilnīgi aplām, ja mums ir jāsaprot, ka šie apstākļi, kuros mēs dzīvojam, tie ir kara apstākļi. Tas ir kara laiks, tas ir kara lauks, un kad karavīri dodas uzbrukumā, tur nav svarīgi, vai viņš runā latviski vai krieviski, svarīgi, kādā valodā viņš šauj, un viņš šauj pareizā virzienā. Un mēs visi esam vienādi, mēs esam karavīri, mums kopā ir jācīnās. Visi pārējās lietas mēs atstāsim diskutēšanai pēc kara, kurš mums, protams, ir jāuzvar. Vēl pēdējā līdzība par šo kopīgo lietu, par šo kopīgo valodu, kas mums ir jāatrod, lai mēs uzvarētu. Tas ir tā, ka ir jāuzvar mums kopā zemē. Neiedzeļinoties, vai mums ir zem, vai nav zem, ir jāiesēj sēku, ir jāizaudzē labību. Labība ir jānovāc, ir jāsamaļ miltos, ir jāizcep maizi. Pēc tam, ēdot siltu maizi, ražas svētkos, pie galva mēs varam sēdēt visi, latvieši, nelatvieši, un runāt par iedzert medalu, un runāt par visādām lietām, kas varbūt vieniem vai otriem ir svarīgāks, parunāt, kur mēs celsim. Dievturiem nav, kur mēs celsim luterāņiem baznīcas, kur mēs celsim pareizticīgiem, kur mēs celsim sinagogu, par visām lietām parunāt. Bet tikai tad, ka mēs kopā esam izdarījuši konkrētu darbu, mēs esam izglābuši savu valsti, mēs esam dabūjuši atpakaļ savu zemi, kas mums ir nelikumīgi un noziedzīgi atņemta. Mēs esam sapratuši visu līdz pašiem pamatiem, kas ir par vainu šajā sistēmā, sistēmiski sapratuši. Un kategoriski atteikušies konfliktēt savā starpā, meklēt visādas sīkumus, lai tikai selektos un būtu izdevīgi šai varai, kas ar šķelšanu valda šobrīd joprojām. Tikai tad, kad mēs to būsim sapratuši. Nu, lūk, un cilvēks, ko es gribu aicināt arī pavisam drīz jau skatūs, es ceru vairāk neizpūlis, tik gribēju pateikt to, ka man pietiek dušs šo vīru uzaicināt uz manu tiesu, jo man kā zināms, es neslēju pie to publiski, arī ir problēmas ar banku, ar savu īpašumu, kas man ir ieķīlāts. Viņš pārstāvēja mani tiesā. Nu, tur, protams, kaut kas nebija tā līdz galam precīzi noformulēts vai noformēts, un mums nu, nerespektēja to viņa. Tad mums papildus sūdzību nerespektēja. Lēmums, protams, ir par labu bankai, bet mēs turpināsim tiesāties, mēs sniegsim iekšā kasācijas sūdzību, un to lietu mēs turpināsim. Bet tas ir jau sekundārs jautājums. Es, tā, viņš ir pazudu pavadienas mazliet domas. Nu, kā jūs varat iedomāties, es pirmo reizi arī ievadu kaut kādas semināras savā dzīvēs, nekad viņas neesmu ievadījis. Vienīgais seminārs, kurā es putgadu mācījos, bija teoloģijas seminārs. Tas bija savādāk, tur bija katru dienu bija jāiet uz skolu. Tas man nepatika, un tāpēc es izstājos no teoloģijas semināra, turpināju dziedāt. Nu, lūk, tad, aizvien par kārtību. Tātad pirmā daļa būs, pirmās divas daļas būs tādas, kad jums tiks celta priekšā visa kopējā situācija banku sistēmā.
runāts par darbībām, kādas būtu jāveic, lai mēs varētu kaut kādu taisnīgāku stāvokli sagaidīt, izcīnīt savā dzīvē, savā valstī. Un trešā daļa būs jautājumu un atbilžu daļa, tad diskusija daļa. Vēlams šo pirmo divu daļu laikā ar jautājumiem pēkšņi, kas tur atklāsmes veidā nāk par mums, nelikt ārā, no kopējā, jo mēs vienkārši pazaudēsim laiku. Ja rodās kaut kas spontāni tāds ļoti būtisks par konkrētu lietu, ko jūs tajā dotajā brīdī dzirdēsit, tad te ir lapiņas zīmulis, kam nav pašām, kur pierakstīt, var paņemt arī. Tagad var pienākt klāt mierīgi uzrakstīt un iemest tajā kastītē. Un tad trešajā daļā tās zīmītes tiks skatītas un iespēja robežās uz jautājumiem atbildēts. Uz jautājumiem, uz kuriem nepaspēsim atbildēt, būs atbildes tātad viņa biedrības lapā, latav.lv. Nu tā, es laikam apmēram izstāstīju visu. Es tad lūkšu uz skatuves banku speciālistu, vairspapīru ekspertu, radiofiziķi, man dombiedru Jevgēniju Hoksu. Добрый вечер. Спасибо всем, что пришли. Хотя ожидалось, что народу будет побольше, поскольку тема с долгами, как нам казалось, очень актуальна. Но такой невысокий интерес к семинару говорит о том, что, скорее всего, народ уже разуверился в том, что что-то можно сделать. И на этом семинаре я попытаюсь присутствующих в этом разубедить. Есть еще поры в пороховницах, можно побороться. Значит, я буду говорить на русском языке. Причины этому две. Во-первых, мой латышский не очень хороший. А во-вторых, я попросил судебного переводчика Анну Рожницкую переводить. И когда одна и та же мысль о мысли эти нам будут очень важны. Я волнуюсь, но когда я соображал, чего я волнуюсь, чего я боюсь, я понял, что я боюсь того, что будет непонятно. Вот это самая большая опаска. Так вот, я буду говорить медленно, по-русски, потом то же самое будет звучать по-латышски. И это очень хорошо, потому что аудитория все-таки и по-латышски, и по-русски понимает. И когда на разных языках одну и ту же мысль говоришь, она как бы с нескольких сторон, с оттенками, понять можно будет побольше. И хочу поблагодарить Латвия Стыклы за помощь в организации семинара. Ну и затем приступим непосредственно к семинару, к теме. Тема будет состоять из двух частей. В первой части я попытаюсь объяснить, у нас очень мало времени, к сожалению. Тема очень серьезная. В двух словах, что такое и как происходит на конкретном примере. Очень необычная война, которая идет уже давно. В общем, если так, по большому счету считать 70-х годов прошлого века, интенсивно она началась в 2000 году, и эта война необычная. После Второй мировой войны, то есть то, что мы знаем по фильмам, по романам, по рассказам старших, совершенно другие методы в этой войне. Полем боя здесь является человек, его психика. И удары, направленные этого информационного оружия, можно сказать, что это оружие массового поражения, прямо на сознание людей. Давайте начнем. Значит, я очень кратко.
Я думаю, что, как я буду говорить, до текста законов, вы можете слайды листать, мы не будем на них обращать внимание, это как фон будет. Не-не-не, можно перелистывать слайды, пока не появятся первые тексты. На слайдах там даже комментировать ничего не надо. Значит, так, все понятно. Если говорить о Латвии, то некоторые графики будут приведены здесь на слайдах. Скажем, количество населения в стране как уменьшилось катастрофически. После того, как мы обрели, я имею в виду Латвию, независимость, как вырос катастрофически внешний долг. По внешнему долгу надо будет пояснить кое-что. И нашу страну, если мы все вместе ничего не будем предпринимать, ждет судьба Греции. Как известно, Греция – страна, попавшая в дефолт. На сегодняшний день там происходит активная приватизация. Вот выставлен, ну, называется это на управление остров Родос. Сейчас будет приватизироваться несколько государственных компаний, Hellenic Petroleum в частности и так далее. Хотя Греция была не такая уж захудалая страна. И то, что в мейнстримовских СМИ распространяют такое мнение, что греки не работают, а только рано выходят на пенсию, отдыхают, у них там сплошная феста, это неправда. По данным и МВФ, и ООНовским данным, еще в 2010 году Греция занимала по доходу на душу населения 20 место, по выработке национального продукта на душу населения она всего на 14% отставала от Японии. То есть достаточно богатая страна. Вот, тем не менее, мы видим, какая у нее судьба. Значит, страна в долгах. Долги эти, в принципе, невозможно отдать и деньгами. Единственное, чем Греция будет расплачиваться, это собственная страна. Фактически мы наблюдаем на примере Греции превращение национального государства в корпоративное государство. В чем отличие корпоративного государства от национального? То, что управляет этим государством, хотя и президент национальный, и парламент национальный, тем не менее, там теневая власть управляет на самом деле. А все, что мы видим на поверхности, это, можно сказать, что топ-менеджеры. Владельцы страны – это владельцы ее имущества. А имущество будет у всех иностранных кредиторов. То, что сейчас и происходит. Значит, я смотрю, что мы не успеваем переводить. Ну, давайте нажмем на интерактив, посмотрим общую картину. Там сверху, да. На сайте журнала The Economist. Сейчас она загрузится. Мы посмотрим, что происходит в мире. Мы говорили про Латвию. Ничего исключительного в Латвии нету. Вот здесь карта мира. И в режиме онлайн. Не-не, сейчас. Ты хочешь на Латвию? Не, не надо. То есть, если здесь выбрать любую страну, да, то интерактивно показывается ее внешний долг. А цветом показывается, чем краснее, тем больше внешний долг. Ну, давайте вернемся обратно.
mēs tur pieejam pasaules karti, kuru redzams katras valsts ārējais pērēts, un jo sarkanākajā krāsā ir atzīmēts konkrēta valsts, jo lielāks ir ārējais pērēts, un varam teikt, ka šeit Latvijas situācija nav nekas atšķirīgs no pārējām valstīm, un arī lielās valstis ir ļoti lielos parādos. Мы видим, какой на сегодняшний день внешний долг Латвии – 20 миллиардов лат с небольшим. Я хотел бы обратиться к залу и спросить, кто-нибудь в зале есть, у кого есть ипотечные кредиты? Сагилот, в зале кадр ир хипотекарас кредит. Отлет рог слуза. Спасибо. Меньшая часть, надо сказать. Остальные, значит, надо полагать, кредиты не брали. Дезган Мазаталя, это с нозами капарей, кредит с новняемыши. Да, сам ты дум. Порвал, нахер. К тем, кто не брал кредит, у меня вопрос. Jau tam spiet tiem, kas kredītus nav ņēmuši. Nevajag dūkot Latvijas laika tēļ. Razumēci, nu. Вы не считаете, что вы кому-то должны? Тех, у кого нет ипотечных кредитов? Нет. Нет, конечно. Нет. Не должны. Спасибо за ответ. Значит, ответ неправильный. Да, 2500 на каждую душу и 29 лат там процентами только. Да, это уже ближе к истине. С каждого жителя. Но не точно, да. Ну, вчера в интернете. Значит, поскольку этот долг состоит из двух частей, одна часть, 6,5 миллиардов лат, это заняло наше правительство, не спросив нас об этом. Вот. А остальная часть – это ипотечные и карточные долги. Поскольку 6 миллиардов лат делится на всех, ну, точнее, государство может отдать внешний долг только из одного источника – из бюджета. Деньги в бюджет попадают тоже только из одного источника, из налогов. Поэтому для того, чтобы отдать внешний долг, нам будут повышать налоги, эти налоги попадут в цены, поэтому брали вы кредит или не брали кредит, и не 2500 лат, а 5, поскольку нельзя делить на всех, на 2 миллиона. Дети-старики налоги не платят. Пенсионеры, наоборот, даже их получают, то получается по 5000 лат. Значит, этот долг, в принципе, нельзя вернуть никогда, никаким образом. Значит, в Делфи, кто следит за этим ресурсом, про 2500 лат там было написано, значит, и небольшой комментарий был Римшевица, да, что нам надо переходить на евро, потому что проценты по кредитам в евро 2,5, а проценты по кредитам в латах 6. Мол, выгодно на евро. Чистая ложь. Дело в том, что мы внешний долг получили в иностранной валюте. Отдавать его можно только в иностранной валюте. И для того, чтобы его отдать, страна должна заработать эту иностранную валюту, или говоря другими словами, товар, отправляемый на экспорт, и товар, импортируемый, не должны совпадать. На экспорт должно быть больше отправлено, чтобы оставалась валюта в стране. А как вы знаете, у нас чистый экспорт, то есть разница между импортом и экспортом отрицательная на протяжении всех 20 лет независимости. Можем продолжить. Дальше. Ну, это будущее всех стран, которые в долгах.
про Леснева вернемся. Значит, дальше. Да, вот следующий слайд. Здесь можно прокомментировать, если кто не знает, когда в 91 году Латвия обрела независимость, вот во времена Атмага, общая стоимость, ну, если можно так сказать, Латвии, то есть стоимость всей инфраструктуры, завода, фабрик, недвижимости, в сегодняшней цены была 160 миллиардов лат. На сегодняшний день около 80% всего этого богатства уже находится в собственности иностранных кредиторов. А то, что еще не находится в собственности, учитывая тот долг, который мы только что видели, будет находиться в собственности завтра. И, кстати, если посчитать, даже этой собственности не хватит на то, чтобы этот долг закрыть. Потому что осталось совсем немного, да, миллиардов на 30 достатка. Ну, давайте дальше. Вот здесь остановимся. Здесь я хочу обратить внимание. Значит, я сейчас буду говорить вот о чем. Мы посмотрим, как в законе, в конкретном законе, реализуется вот та информационная война, о которой я тут вскользь упомянул. Небольшое отступление сделаю. Дело в том, что это у нас второй семинар. Мы его называем практическим, и первый семинар мы тоже назвали практическим. Практически в результате прошлого семинара, разбираясь в том, как работает банковская система, мы пришли к выводу, что это мошенническая организация, все банки – это группа мошенников, организатором этой группы является Банк Латвии, ну, если говорить о стране, а не во всем мире. Вот. И мы даже прикинули, сколько они, мы здесь это вкратце повторим, украли у всех жителей Латвии. Я не оговорился, именно похитили. Сейчас мы это посмотрим. И написали мы практически заявление в прокуратуру, значит, на которое мы получили ответ, что прокуратура состава преступления здесь не усматривает, то есть ответ формальный, и отфутболили. Значит, после чего у нас было два суда, о котором Каспарс об одном своем упомянул, я потом подробнее расскажу. И результатом этого семинара будет уже другая практика, практика обращения в суды. Зачем это делать, мы сейчас поговорим. Значит, здесь мы видим, что единственным платежным законным средством платежа Латвия, как сам банк Латвии устанавливает и закон о нем, является лат. Никаких других средств платежа на территории Латвии ни евро, ни доллара ходить не может. Точно такая же норма находится и в гражданском законе, в цивилизации Латвии. Платить можно только в латах. Поэтому, когда вы покупаете недвижимость за евро, вы совершаете правонарушение. Но, правда, вы в этом не виноваты, поскольку вас к этому принуждает банк. Значит, еще отметим такую вещь, что здесь речь идет в этих статьях о наличных деньгах. Это деньги, которые выпускает Банк Латвии, и которые единственный обладает правом эти деньги выпускать. Давайте дальше. Вот. А теперь поймаем товарищи за руку. Можно сказать, на лохотроне, можно сказать, на средстве информационной войны. Давайте внимательно прочитаем, что здесь написано. Вот здесь вот сверху, это первая статья, все. Значит, закона о кредитных учреждениях, то есть закона, регулирующий деятельность банков. Значит, и в первой же статье там описываются основные понятия, которые используются в их деятельности. Вот этот пункт «Д» относится к финансовым услугам банковским.
Одной из финансовых услуг является выпуск в оборот безналичных денежных средств, платежных. И дальше. Значит, мы здесь есть понятие безналичных средств платежа. Естественно, в законе должно это быть расшифровано, что сделано ниже в 38-м пункте. Значит, но здесь обратите внимание, не написано «Best Caterers Maximus Lidziklis». В законе написано «Maximus Lidziklis». Читаем дальше, что такое «Maximus Lidziklis». Это средство «Lidziklis» «Kurschlau» Летута Саня Скайт Роналду. Теперь вопрос. Значит, если единственное платежное средство у нас лад наличный, и мы подставим его сюда, вместо Макса Шелестрицеклес, то получим очевидную глупость. Наличное денежное средство — это средство, которое позволяет получить наличные деньги. То есть наличные деньги – это средство, которое позволяет получить наличные деньги. На самом деле здесь должно стоять определение, что такое «Bestkaitres Maximus Lidziklis». Вот если здесь поставить впереди «Bestkaitres», то мы тогда правильно получим определение. «Bestkaitres Maximus Lidziklis» — Лидзиклис, которая дает право на получение наличных денег. И все эти безналичные деньги и средства на карточках, которые там дальше перечислены, электронные деньги, банковские карты и так далее, все это есть средства безналичные. Все понятно? Значит, еще раз. Вот это определение, оно специально искажено, чтобы оно было непонятно. Здесь стоит определение безналичного средства платежа. Безналичное средство платежа – это средство, дающее право на получение наличных денег. Понятно, да? Здесь не может стоять наличное средство платежа. И вот за счет такого обмана, вот это, мы сталкиваемся с такой ситуацией, когда вы откроете любой кредитный договор и посмотрите в его предмет, вы увидите, что предметом договора является определенное количество денег, или евро, или лат, или долларов, неважно, но именно денег. Там написано будет 100 тысяч евро, 50 тысяч лат. А дальше в договоре написано, каким образом банк вам эти деньги, имеется в виду наличные деньги, там написано не безналичные деньги являются предметом договора, а наличные. Каким образом банк эти деньги вам будет выдавать? И написано, что он вам перечислит их на счет. То есть даст не наличные, а безналичные. Что такое безналичные деньги? Безналичные деньги – это право требования, вот Bestkaitres Maximus Lidziklis, это право требования на получение наличных денег. Еще раз внимательно. Банк подписывает обязательственный договор, в котором обязуется выдать наличные деньги. Но выдает вместо денег обещание их выдать. Не деньги, а обещание. Что вы получаете в результате? Деньги? Нет. А что? Право их потребовать. То есть получаете безналичные средства, которое дает вам право потребовать наличные. Мало кто наличные требует, потому что мало кто это понимает. Человек получил безналичные деньги и отправил их дальше.
Надо понимать, что безналичные деньги деньгами не являются. Еще раз внимательно, что такое наличные деньги, которые выпускает Банк Латвии? Это обязательства Банка Латвии. У этих обязательств есть обеспечение, то есть их можно обменять на что-то. Что такое безналичные средства платежа, о которых вот здесь идет речь, которые банк выпускает в оборот? Это обязательство коммерческого банка. Обязательство выдать наличные деньги клиенту. Его обещание, что он выдаст. Теперь, если вы посмотрите на банковскую систему, как она устроена, то вы увидите следующую картину. Безналичных денег у нас 20 миллиардов лат, ну, вместе с пересчитанной с евро, а наличных всего 1 миллиард. То есть, что получается? Что каждый лат наличный порождает, цифры здесь нас не будут интересовать, да? Каждый наличный лат порождает, банк может породить 10, 15, 20 обещаний выдать один наличный лат. То есть, еще раз внимательно, у меня есть один наличный лат, и я раздаю обещание вам, если я банк. А я был банком, я работал и в банке, и банкиром, и владельцем банка, хорошо это знаю. То есть у меня есть один наличный лад, а обещание я раздаю на 20. То есть если вы все ко мне придете забирать этот лад, то вам точно не хватит. Это называется система с частичным резервированием. То есть в банке в резерве для того, чтобы удовлетворить требования всех, кому банк наобещал выдать деньги, находится только 5-4%. На сегодняшний день это устанавливает, кстати, Банк Латвии, называется это норма резерва. Вот, на сегодняшний день только 4%. То есть, грубо говоря, из обещаний, которые называются безналичными деньгами, это, кстати, тоже обман. Это не деньги. Они используются как средство расчета, но не деньги. Что такое деньги, мы увидим во второй части. И более-менее можно считать деньгами только наличные деньги, которые выпускает Банк Латвии. Почему я говорю более-менее? Потому что у него только одно обеспечение, монетарное. Что это значит? Это значит, что он может... Ну, раньше было так, если посмотреть на купюру Банка Латвии 22-го, 24-го, 29-го года, там прямо на ней было написано, если бумажка 100-латовая, было написано, что выдается золото 16,7 чистого золота. То есть оно было обеспечено. Это была такая настоящая бумажка. Почему они называются наличные или скайдеры? Потому что было ясно, что за этой бумажкой скрывается конкретная ценность, value. По-английски value, валюта, это однокоренные слова. Что скрывается сегодня за бумажкой, которой мы с вами пользуемся уже почти 20 лет? Скрывается монетарное покрытие, то есть бумажки другого государства. Это доллары США. То есть если вы придете в Банк Латвии, скажете Ремшевицу, вот ты выпустил бумажку, это твое обязательство, вот что ты мне дашь, он даст доллары. Примерно 2 доллара, чуть меньше стоит. Если вы возьмете доллары, поскольку доллары кушать нельзя, и ничего с ними сделать нельзя, и поедете, ну, на эти доллары что-то покупать, скажем, в Америку, ну, сегодня вы еще что-то можете купить, вот, а завтра уже не получится. На первом графике, где экономика падала, значит, к этому вернемся, за доллар можно будет получить в морге только. Кстати, сегодня, если посмотреть на экономику США непредвзятым взглядом, то стоимость доллара на сегодняшний день имеет отрицательную величину. Почему? Потому что если посчитать стоимость инфраструктуры американской, всей дороги, электростанции,
дома, вот их фанерные, которые там в Калифорнии не понастроили, то все это будет примерно на 6 триллионов долларов. А если посмотреть долги, которые мы только что видели на карте The Economist, там красным, красным это как раз Америка, северная, вот, то долги у нее составляют 84 триллиона. Вот против 6 триллионов имущества столько долгов. То есть стоимость доллара отрицательная. И если мы захотим узнать, на чем все-таки доллар держится, то можно сказать, что нет, не на золоте и не на экономике Соединенных Штатов, он держится на стали. Ну, в самом буквальном смысле, на стали авианосцев, самолетов «Фантом», Б-52 и так далее. И на том оружии, о котором мы, к сожалению, не можем подробно поговорить, это информационное оружие, средства массовой информации, которые внушают нам на протяжении 20 лет такие слова, как монетарная экономика, монетаризм, такие слова, как либерализация, вроде в корне слова ничего плохого нет, там свобода, такие слова, как демократия, тоже вроде плохого ничего нет. Но смысл этой демократии мы видим по тем странам, где она насильно внедряется. Прямо-таки военным путем. То, что называется арабской весной. Кто следит за событиями в мире, тот видит. Значит, ну давайте перейдем дальше к следующему слайду. Значит, и обратим внимание еще раз на ту же самую мысль. Вы приходите в банк. Банк с вами подписывает кредитный договор, предметом которого является ценность некая. Значит, в самом законе о банках написано, что это возмездная сделка, значит, на основании которой клиент получает деньги или другие вещи. То есть деньги являются вещами, что подразумевает законодатель. Это закон про кредит и эстражу. Теперь, будьте добры, следующий слайд. Значит, а вот как сформулировано в гражданском законе договор займа. Заменимые вещи передаются в собственность на время. Я прошу обратить внимание, не обещание дать вещи, а сами вещи передаются в собственность. Если я вам хочу дать взаймы картошку, вы у меня попросите, то я не могу вам написать, что я вам обещаю дать картошку потом. Вам она нужна сейчас. Это займом не будет являться. Чистый развод будет. Мало того, что я вместо картошки дам обещание выбить картошку попозже, значит, ну, за это возьму еще и проценты за обещание. Что банк и делает. Итак, мы видим, что это вещи или деньги, если это в кредит выдается, или другие заменимые вещи. Значит, путем, еще раз фиксируем внимание на том, что путем подмены понятий происходит следующая вещь. Вместо денег вам выдали обещание. Значит, к чему я все это говорю? Я это говорю к тому, чтобы было понятно то практическое мероприятие, которое мы с Касперсом попытались, но, правда, у него уже суд был в процессе, бабка был тесом. Вот. Применить здесь. Значит, что мы видим? На секундочку отвлекусь. Мы видим то, что у нас на сегодняшний день в кредитном регистре, я не стал таблицы выписывать, я эти цифры на память помню, находится 158 тысяч ипотечных должников. Это люди, которые попали в кредитный регистр, поскольку они уже платить не могут. Значит, они так же, как и те, у кого уже отобрали собственность и оставили на улице, или те, которые уехали по этой причине из страны. Эти 158 тысяч человек не могут платить. Значит, что здесь самое неприятное? Самое неприятное в этой истории то, что человек после того, как его недвижимость с аукциона ушла в пользу банка, продана,
была, там ситуация возникает такая, что когда кредит брался, недвижимость стоила 100 тысяч, когда продавали с аукциона, она стоит 50 тысяч, и очень грубо, и 50 тысяч человек еще должен. То есть он уже залог отдал и всю жизнь еще будет выплачивать. Значит, надо сказать, что во многих странах демократических, таких как США и, кстати говоря, Швеция, действует метод сданных ключей. То есть вот есть залог, сдаешь ключи, и ты больше ничего не должен. Наше общество латвийское, столкнувшись с этой проблемой, не раз ее поднимало, и я знаю, что даже несколько человек в семье пытаются этот закон, ну, как-то вот провести в жизнь. Значит, потому что это очень не по-честному, с какой бы стороны ни посмотреть. Когда человек попадает в долговое рабство, хотя залог он не оценивал, это делал банк. Банк – это учреждение, которое управляет рисками. Банк ошибся, а клиент отвечает. С разных сторон мы можем посмотреть на это. Например, есть 198-я статья закона о кредитных учреждениях, где на ФКТК, это комиссия по рынку финансов и капитала, возложена обязанность следить за тем, чтобы банк не выпускал в оборот свои безналичные средства платежа больше, чем на 90% от оценки недвижимости. То есть вот теперь смотрите, оценка недвижимости 100 тысяч, ограничение 90% вот от этого, от стоимости залога рыночной. Вот он выпустил 90 тысяч, просто нарисовал 90 тысяч, выдал эти рисованные деньги клиенту. Через какое-то время, там 3-4 года прошло, они сами, меняя ставки, нарисовали кризис. Значит, и недвижимость стала стоить уже не 100 тысяч, а 50. Теперь смотрите, выпущено было 90 тысяч вчера под залог недвижимости, который сегодня стоит 50. То есть 40 денег лишних. Просто безналичных средств платежа в латвийской экономике лишние. И так по каждой недвижимости. То есть денег когда много, а товаров мало, все знают, что происходит рост цен. То есть деньги надо списывать, в самом буквальном смысле, за счет банка. Он их выпустил, также спокойно может их и списать. Это другая сторона проблемы. То есть ФКТК следит только за тем, когда банк выпускает деньги, но не следит за тем, когда он отбирает недвижимость. А надо бы. Я же не говорю о том, что за нарушение вот этой нормы в 90% там сумасшедший штраф накладывается на банк. Аж 1000 лат. Я даже комментировать это не хочу, потому что 10% от стоимости недвижимости в миллион и 1000 лат, ну, как-то вообще несерьезно. Вот, смешно. Значит, из всей этой истории, значит, что, в принципе, правильно было бы сделать? Организоваться, какую-то инициативную группу выбрать и написать в организации, которые имеют право законодательной инициативы, просьбу, все просим этот закон изменить, чтобы человек сдал квартиру, и больше у него долгов не было. Значит, то небольшое количество деятелей в семье, которые этим занимаются, их там, по-моему, 3-4 человека, они в явном меньшинстве, и вместо того, чтобы обсуждать этот закон, там сейчас обсуждается закон о легализации такой деятельности очень неприятной. И для тех, кто это делает, и для тех, против кого это делается, коллекторы называются. То есть вот банку неохота взыскивать долги. Он эти долги передает коллекторам, всякие кредиты, реформы, там их очень много развелось всяких людей в странах. Такой бизнес. И они, значит, мучают там, звонят, а иногда еще и приезжают. Вот. А вот этот закон сейчас выйдет. Значит, теперь подводим небольшой итог
вот этого рассмотрения законодательства. Значит, что предлагается? Предлагается подать иск. Вот теперь внимательно попрошу, потому что это уже мы переходим к практическому действию, которое зависит только от нас, потому что у нас позиция такая. Значит, если мы попросим Сейм написать закон, то, в общем, можно даже не гадать, чем это кончится. Я уже не говорю о том, что сама позиция просящего, я имею в виду народ, который по второй статье Конституции является суверенным, она вообще-то унизительна. Поэтому для того, чтобы Сейм двигался чуть-чуть быстрее, я предлагаю сделать следующую вещь. Подать иск в банк. Причем на любом этапе это можно сделать, уже даже после того, как отобрали. Формально. Вот то, что мы попытались сделать с Касперсом и Кенниперсом в его деле. У него тоже отбирают недвижимость. Значит, суть иска. Банк с нами заключил договор обязательственный, в котором обязался выдать деньги. Под деньгами и гражданский закон. И закон о кредитных учреждениях понимает только одно – деньги. Лично. Вместо того, чтобы выдать деньги, он там что-то наобещал. Это безналичные все это слова. Денег нету. А вот давайте теперь следующий слайд прокрутим. Ну, может, мы к этому и вернемся. Это количество, я просто отметил, наличных, вот этот миллиард, который крутится в обороте. Давайте дальше. Вот. Здесь мы видим, что? Что после того, как договор подписан, это я стерилизовал все статьи, обязательственный, и одна сторона выполнила условия по договору, то есть клиент, с одной стороны банк, с другой. У клиента есть обязательство там оплатить оценку, занести в земельную книгу, ипотеку, выдать доверенности, там какие-то галваты, если еще. В общем, куча обязательств. Он все это выполняет, сделано, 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 сделано. Теперь приходит в банк, говорит, все, я выполнил, денежку давай. Вот. Банк вместо денег ему обещает, я тебе дам. И клиент счастливый уходит. То есть запись на счету получил обещание банка. Но с точки зрения закона, банк не выполнил договор. То есть строго формально он договор не выполнил. Потому что в договоре написано выдать деньги. Написано ясно 100 тысяч евро или там 70 тысяч евро. Денег нет. Было выдано право эти деньги получить. И этим правом, например, я, у которого кредит с 2006 года взят, я его сейчас перестал платить принципиально. Значит, не потому что не могу, в принципе, да. Значит, и написал претензию в банк в декабре еще. Прошу выдать вот 250 тысяч евро. У вас там написано? Вот. Теперь я хочу своим правом воспользоваться. А вы, уважаемые господа банки, должны были выдать эти деньги сразу после подписания. И в следующей статье, по-моему, перелистнем. Нет, ну ты дальше еще. Нет, ну ладно, тогда. Ну, оставим. Не важно. Нет. Нет, ладно, пусть. Не будем сейчас листать закон. Значит, смысл заключается в том, что никакие апортенами, на которые банк может ссылаться, не отменяют того, что под обязательственным договором тот, кто подписался, должен его выполнить. Никакие разговоры о том, что у меня тут не хватает чего-то, я потом тебе отдам, не действуют. Что будет происходить в итоге? Значит, я понимаю, хотя никто еще не высказался, что вы меня считаете либо кремлевским мечтателем, либо городским сумасшедшим. Но, значит, то есть все здесь реальные люди, практические, прагматики, в рынке уже мы тут живем довольно давно. Но я еще раз повторяю, формально абсолютно правильно все.
банк не выполнил обязательств. Поэтому, значит, еще раз, если мы стоим с одной рукой, просим всем, напишите, пожалуйста, закон и избавьте от долгов огромную часть населения, а другой рукой будем писать вот такие иски, то я вас уверяю, поскольку в суде, а в суде я наблюдал лично, как состав суда отреагировал вот на эту жалобу. Он так растерялся, что даже норму процессуального права перепутал. Вот, потому что формально здесь крыть нечем. Банк действительно должен деньги. Никаких сомнений, что в законе гражданском имеются в виду наличные деньги, нету. Значит, если кто сомневается, я хочу сказать, что безналичные деньги появились только в 70-х годах прошлого века. А закон наш гражданский, листовой, знаете, несколько раньше был сформулирован, и мы его восстановили, восстановили. Вот, так что речь идет только о наличных деньгах. То есть формальная просьба выполнить договор банка, она должна привести к тому, чтобы от нас отвязаться, выполнят фактическую просьбу. И мы от них отвяжемся. Значит, итак, на любом этапе, вот те, особенно у кого ипотечные кредиты, и, кстати, это касается любых кредитов, значит, это формальное правило о том, что банк не выполнил своих обязательств, и иск в суд подается предметом, который является принуждение судом выполнить обязательства, которые записаны в договоре, то есть выдать наличные деньги. Значит, в принципе, если тысяча ипотечников обратится с таким иском, то банковская система, по идее, рухнет, поскольку денег, на самом деле, даже меньшее количество денег в системе нет. Там промелькнула табличка, где было написано миллиард в обороте, но этот миллиард, там, если внимательно посмотреть, он находится не в банковской системе, а на руках у населения. То есть прямо там написано, это деньги вне банка, то есть которые таки крутятся в магазины, там, то, что у вас по кошелькам рассчитано. То есть в самих банках там очень небольшая сумма, поэтому для того, чтобы систему завалить, это мошенничество. Значит, достаточно небольшого количества. Значит, поскольку наши власти монетарные, вернее, одурманенные монетаризмом, любой ценой будет спасать банковскую систему, то я думаю, что закон этот выпустят достаточно быстро. Надо понимать еще, что у нас в стране, собственно говоря, так же, как и во всем мире, на сегодняшний день реальными правителями являются как раз бенефициары или владельцы банковской системы. А то, что происходит в Сейме, и то, что вот мы видим как бы на политической сцене, это довольно все, как сказать, для отвода глаз. Это больше на шоу похоже, не на реальное управление. Значит, вот это первый пункт. Теперь перейдем ко второму пункту. Вот там вот, где была табличка цветная. С активами, вот, и пассивами. Вот это второй суд. Значит, он проходил не так давно, значит, в районном суде. Смысл иска заключался в следующем. Значит, мы подали иск против Парекс банка и Цитаделы. Почему против двух? Потому что до разделения были сделаны расчеты, до разделения банка. На смешную сумму Влад 31. Такой иск к банкам. Значит, заплатили пошлину 50 лат. Ну, понятно, что сумма эта небольшая. Нас не интересовала, нас интересовала принцип. Чем заключался принцип? Принцип заключался в том, и на суде была очень короткая речь сказана, и примерно звучала она таким образом,
что, как и любое предприятие, банк имеет баланс и бухгалтерию, соответственно, где есть активы и пассивы. Для банка активы – это выданные кредиты, а пассивами являются источники средств для этих кредитов. И источники средств, то, что вы видите в левой колонке, они состоят из двух частей больших. Это собственные средства акционеров банка, собственный капитал, и привлеченные средства. Вот привлеченные средства, темно-зеленые и коричневые, они делятся примерно пополам, причем чуть больше, вот сверху тут пропорции нарушены немножко. Значит, депозиты и деньги на расчетных счетах. Депозиты – это денежные средства, которые клиент дал банку и уполномочил ими распоряжаться. То есть банк может ими пользоваться. Соответственно, банк за это выплачивает на основании депозитного договора проценты. А вот средства на расчетных счетах, как мы видим, поскольку баланс с левой части и правой равны, это значит, что все средства до копейки на расчетных счетах участвуют в правой колонке. То есть банк их использует при кредитовании. Я написал финансовые инструменты. Надо понимать, что финансовые инструменты – это всякая дребедень, которая тоже процент приносит. Там всякие ценные бумаги, процентные, облигации и так далее. То есть все это можно считать использованием денег на расчетных счетах. А вот теперь внимательно. Значит, деньги на расчетных счетах принадлежат владельцу счета. Банк эти деньги использует, получает с них прибытки. В законе сказано «цивили аугли». Гражданские прибытки. В законе гражданском точно написано, да, что к этому относятся и проценты на капитал. То есть проценты на капитал. Значит, капитал ваш, проценты зарабатывает банк, но проценты по расчетным счетам никогда не выплачивает, а присваивает. И последнее. В законе четко написано, да и мы все понимаем, что если дал кому-то подержать, поохранять, то он этим пользоваться не может. Вот поставил машину на стоянку, нельзя пользоваться, потому что я тебе плачу за то, что ее охраняешь. В первой же статье по поводу вот этих вот денег, которые на расчетных счетах, написано, что это, что делает банк. Виншклапа. Клиенту наутус лицеплю, лапа, это в той же самой первой статье. Значит, но он их не глабает, он их использует. Получает доход, доход присваивает. Доход является собственностью собственника капитала, значит, соответственно, что получается? Что банк присваивает чужое имущество. Это чисто уголовная статья хищения чужого имущества путем злоупотребления доверием клиента и обмана его. И даже если бы вы захотели положить деньги на депозит, вы бы не смогли. Банки меньше, чем на 3 месяца на депозит деньги не кладут. А теперь шаг назад, если можно. Не, вот эта табличка, вот. Вот в этой табличке мы видим структуру привлеченных средств. Вот то, что только что было с левой стороны в пассивах. И мы видим, что есть депозиты вот на месяц, там, это правда неправда, от 3 месяцев только принимаются. И вот видим сумму, я ее красным отметил. Здесь вот проценты, она всегда, видите, больше, чем половина от всех депозитов, которые есть. Это Noble Termin Structure таблица. Она находится на сайте Банка Латвии в монетарных отчетах. И вот суммы этих депозитов. Вот примерно 3 миллиарда. Вот с 3 миллиардов возьмите 24%, это то, что банк положил в карман. Почему 24%? Потому что деньги краткосрочные, видите, на ночь кладутся. Соответственно, кредитуют по карточкам. На 40 лет их не дашь, поскольку это зарплатные деньги или пенсионные. Вот
Можно посчитать, сколько украденных миллиардов за 10 лет. Почему за 10 лет? Потому что предъявить претензии можно по закону за 10 лет материально. Правда? Если здесь у вас будет уголовное дело, то больше. Значит, вот чисто мошенническая схема. Значит, соответственно, делаем практический вывод. Значит, первое, что мы делаем, мы подаем иск в суд. Скромно. Значит, с просьбой выполнить договор. Вы обещали, не выполнили. Кстати, второй шаг после того, как увидели мою претензию в банке, они сказали, нифига себе, ты же все получил, вон что мы тебе безналичку дали. Ты же что-то там хотел купить, купил же. На что я им отвечаю, что это к делу не относится, вы меня обманули. Я вот это вот ваше обещание, чистую обманку, значит, обманул следующего клиента, тот обманул следующего, и этот обман тотально пошел по всей гулять стране. А вы в шоколаде. Поэтому никакого разговора о том, что я тут не возвращаю, что-то хочу, нету. Вы мне наличку на стол кладете, я вам тут же возвращаю ваши безналичные деньги. Вот. Только вы первые. Почему? Потому что вы же не выполните договор, выполните. То, что вы мне пообещали, это как раз и есть мое право требования вот этих вот наличных денег. Значит, так что речь не идет о невозврате денег, речь идет о выполнении договора. И безналичные деньги вернуть можно всегда, когда у вас наличные есть. Если у кого-то по этому возникнет вопрос, я поясню, как это просто сделать. Значит, но самое интересное не это. Вы получили наличные, тоже занесли их в банк, опять получили безналичные, перечислили обратно, все вроде бы ничего не поменялось. Скажут, что дурак, что ли? Зачем это туда-сюда? Внимательно. Смотрите. Значит, что получилось в этой истории? Правда, банку я это еще не сказал, у него еще сюрприз его ожидает. Когда банк, и если выдаст мне наличные, я возьму их, верну ему этот кредит безналичные, и дальше предъявлю претензию, которая заключается в том, что деньги по договору наличные я получил, вот я получил, да, только, опа, 2012 год, а выдали они аж 2006, 6 лет. Значит, за просрочку должника, а банк здесь является должником, ну то есть он договор подписал, обязался выдать и не выдал, значит, еще должен. И, кстати, это одна из причин, когда с Кастерсом были в суде, мы там сказали, а как здесь банк вообще появился, если он договор подписал, обещал господину Димитерсу выдать 120 тысяч евро, и до сих пор не выдал, значит, он еще должен, а если он должен, он должник. А если он должник, то он ненадлежащий истец, потому что подавать иск может только кредитор. А банк еще своих обязательств не выполнил. Уважаемые, как вы здесь в суде оказались? Вы ввели в заблуждение своего клиента, и что самое интересное, ввели в заблуждение еще и суд. Вот суд, кстати, расстроился. Почему я неправильную норму там принес по процессуальному? Значит, то есть, что я хочу сказать, что у вас перед банком долг, вы подаете иск, все строго по закону, на просрочку из 6%, которые указаны в законе, там за 5 лет набегает сумма, и вы ее просто сторонируете. То есть вы должны, банк вам должен, пожали друг другу руки, никто никому не должен. Банку, конечно, это не понравится, и вся эта деятельность направлена будет на то, чтобы эту систему порушить. Значит, во второй части, после перерыва небольшого, мы вернемся к тому, что не надо ничего рушить, пока ты что-нибудь не построил. А то так порушил, и вообще без ничего остался, нехорошо. Вот, поэтому, то есть понятно, что система мошенническая. Если меня внимательно слушали, то
Я думаю, что вопросов здесь не должно оставаться, тем более, что тут доказывать даже нечего, все вот, очевидно совершенно. Они не скрывают это, все эти цифры. Давайте дальше немножко проснем. Так, секундочку. Ну, а вот это, кстати, статья, она тут оказалась. То есть, если банк подписал договор, и в договоре время исполнения определено, то должник обязан его соблюдать. То есть, если в 2006 году, значит, с того момента, когда был подписан договор, тикает просрочка кредитора. Давайте дальше. Значит, это несколько другая сторона той же самой истории. Деньги на расчетных счетах, даже если бы банк их не использовал, да, все равно к нему были претензии. Потому что норма в законе говорит о том, что если ты имеешь что-то, что можно прирастить, ты обязан поступить как рачительный хозяин и эти средства приращивать. Вот это вторая часть этой статьи. Она прозвучит так. За чужие деньги, не только тогда, когда держатель их употреблял в свою пользу, то есть это наш случай, мы видим, что он употреблял свою пользу, но и тогда, когда он был обязан эти деньги положить на приращение из процентов, и он этого не сделал. То есть оправдание банка, что он там, ни с какой стороны, ну никак. Вот закон, вот закон прямой, то есть формально мы абсолютно правы. И суд, кстати, понимает, что мы формально абсолютно правы, потому что после того, как на лад 31 в суде вот эти аргументы прозвучали, вот баланс, вот деньги, вот они использованы. Соответственно, у судьи остался один вопрос. Он спросил, а как вы посчитали года виды отликунс? Потому что деньги же на счету лежат то побольше, то поменьше, то побольше, то поменьше. А нас интересует в среднем, сколько же за год там лежало? На вопрос я ответил так. Что это арифметика за четвертый класс? Для примера, если у вас на протяжении года на счету один день было 360 лат, всего один день, то чтобы узнать виды года отликунс, среднегодовой остаток, надо 360 лат разделить на количество дней в году. Получится 1 лат, средний остаток по году. А если эти 360 лат 2 дня лежало, то, соответственно, 360 делится на 360 дней и умножается на 2 лата. Вот. Все, больше у судьи вопросов не осталось. И он там задумался, ну, типа, как же это дело, ну, отложить. Уж отложить-то надо, не дай бог. Так просто мы выиграем лат 31. Вот. Ну и, конечно, он придумал. Он сказал, у вас тут расчета нет. Я сказал, давайте я напишу, все-таки это же за четвертый класс. И я тут, ну, как-то в суде не выступал, я же не адвокат, а опыта нет. Я не думаю, что суду надо арифметику за четвертый класс пояснять. Он говорит, судья, ничего пояснять не надо, суд не считает. Суд проверяет расчеты. Поэтому, радостно сказал судья, значит, переносим на июль. И суд у нас на 27 июля перенесли. Типа, принесете расчеты, мы продолжим рассказывать. Вот два суда, из которых следует, что судьи точно знают закон и точно понимают, что истец прав. Значит, мы все совершенно спокойно можем с этим идти в суд. Тот, у кого справочка будет о том, что он малообеспеченный, может суд написать заявление, ну а кто не может, обратиться к нам. В ЛАТАФ мы юридическую поддержку окажем. То есть напишемся, останется только писать фамилию. Вот, значит, и получить справочку, и все. Мучить банк. Да, ничего же не стоит. Написал и отправил. Мучиться будут. Значит, особенно... Да. Значит, а у кого нет денег, в смысле этой справочки, то и денег нету. Есть же люди, которые уже вообще оказались на улице и плюнули на все это дело. А не, в законе написано ничего, после того, как отобрали, и уже суд прошел, все равно можно вернуться и написать.
за эти денег и правы будем. Вот, то можно организовать такую, значит, конструкцию, когда люди побогаче дадут деньги тем, а мы можем посредниками выступить, то есть привлечь богатых, чтобы они инвестировали деньги в эти иски. Ну, потому что иск большой, там стоит где-то, может, 500 лат, 1000, далеко не у всех есть такие деньги. Вот. И после этого можно им заплатить там хоть 300 годовых, хоть 500 годовых. Как я не помню, уже кто-то сказал, что за 300 годовых капиталист на любое преступление пойдет. Даже иск оплатит в суд. Откуда такие суммы? Ну вот смотрите, например, у меня, значит, если я выиграю в суде с этим банком, и он мне такие наличку выдаст, которую я тут же ему верну, то следующий иск, который я тут же, у меня уже готов, как у Шулера. Сразу, значит, за просрочку кредитую. То есть первый суд говорит о том, что я прав, и он таки не выполнил договор тогда, в 2006 году. Ага, значит, просрочка кредитура. И на 75 тысяч иск. Ну, если у меня иск, скажем, пошлина стоит 1000 евро, да, а я получу 75 тысяч, сколько я могу отдать? 3 тысячи, это 300%, 5 тысяч могу отдать. 100%, 10 тысяч могу отдать, сколько? Я половину могу отдать. Получается, там много процентов. Вот, значит, вкратце, на этом можно было бы закончить первую часть, хотя была такая еще мысль, значит, попытаться еще раз вернуться к теме спарок с банком, потому что воевать с банками лучше оружием, которое такое же, как у них. Вот у них банк и у нас банк. Значит, по поводу парок с банка я на прошлом семинаре говорил. Никакой, значит, тоже как на идиоты посмотрели, как парень смог вернуть. Но смысл очень простой. Мы за него уже заплатили с бюджета миллиард. То есть мы фактически оплатили своими деньгами, потому что бюджет — это налоги, налоги — это мы, те, кто работает, и вообще, ну, все население. Поэтому если они сейчас хотят продать его какому-то иностранцу, там, шведам каким-нибудь или неважно кому, да, то появится еще один иностранный банк у нас в стране. Но самое страшное, что он не стоит миллиард, он не стоит даже 200, ну, за 100 продадут. Это такой вот бизнес смешной. То есть государство заплатило миллиард, получило 100 миллионов, и все счастливы. Ну, кроме населения. Вот. А если нам бы попросить этот банк отдать имущество, просто все говорят, ну, ты опять придумал, там в этом банке опять химичить начнут. Вот. И долго объяснять, что не начнут химичить, потому что если банк общественный, кстати, в Филадельфии 21 апреля в Америке по поводу public banking будет целая конференция на ту же самую тему, чтобы общественные банки создавать. То есть банки, где не эти ребята там, Ротшильд, Рокфеллер и прочие, которые здесь мелькали на картинке. И вот, типа Сороса. А сам народ владел. Значит, во второй части мы посмотрим, что народ может владеть, и организоваться не так сложно, как казалось бы. Потому что вот на сегодняшний день я прямо вижу, да, я прямо чувствую, что вот все красиво поешь, но вот как это сделать, непонятно. Значит, поэтому конкретно. Значит, если понятно, о чем я говорил, да, то просьба у меня, ну, я даже не знаю, просьба это или это потребность такая, да, значит, рассказать товарищам, которые не смогли прийти, вашим знакомым, да, пусть они обращаются, значит, будем мучить банковскую систему. Смысл в этом очень большой есть, потому что если мы хотим эту страну, в которой живем, сохранить, если мы не хотим отсюда уехать, если мы не хотим, чтобы здесь в 2013 году оказалось 400 тысяч, как минимум, для начала, очень разных людей из других стран, Африка, Ближний Восток, верните, вот, которые здесь квоту будут иметь, то есть совершенно законно сюда приедут, вот, то нам надо как-то объединяться. И то, что я предлагаю, это именно инструментарий, то есть конструктив. Значит, он преследует две цели. Первая цель — чтобы всеми был написан таки закон, потому что я думаю, что как только первые иски
явится в суде, народ зашевелится очень быстро. Ну, я имею в виду там. Вот. Хотя сотрудничать с ним, на мой взгляд, совершенно бессмысленно, поскольку они и народ – это две разные совершенно группы. То есть они живут своей жизнью, а народ – своей жизнью. То есть они живут, а мы тут выживаем. Но у них тоже все временно, просто они этого еще не знают. К сожалению, для них. Вот. А потом к нам подсоединятся, когда у нас все будет построено. Значит, я не знаю, давайте, может быть, сделаем небольшую паузу. Значит, первая часть получилась немножко мутноватая, потому что что-то я повторял из предыдущего, что-то уже многие знают. Значит, сейчас перейдем ко второй, более конструктивной части. Суть ее сводится к тому, что можно сказать, что вся первая часть — это некий такой шумовой фон, отвлечение власти и банков от той работы, которую должен мы с вами должны реализовать. Значит, в чем она будет заключаться? Если говорить об экономике очень кратко, она состоит из производства продуктов и услуг и распределения. Вот финансовая система занимается распределением. Как? Можно организоваться таким образом, чтобы отказаться вообще от услуг той банковской системы, о которой мы только что говорили, что она изначально по своей сути мошенническая. Почему она мошенническая, что такое монетаризм, у нас, к сожалению, нет времени разбираться. Мы посмотрели частный случай. Если это обобщить, мы можем сказать следующее, что вся монетаристская финансовая система в том виде, в котором мы ее сегодня наблюдаем, это порождение кредита не самой экономикой, то есть людьми, которые участвуют в производстве и обмене, а сбоку от нее. Значит, эта мысль не очень тривиальна, ну, в смысле, не тривиальная мысль. Поэтому я поясню на примере. И потом перейдем непосредственно к тому процессу, как порождается экономика и кредит по-настоящему. Предположим, есть две страны, ну, скажем, Россия там, или какая-нибудь Румыния, у которой товарооборот составляет 100 миллионов долларов. Когда Россия и Румыния входила в состав стран экономической взаимопомощи, СЭФ, кто еще помнит, был такой, там международная валюта, она представляла собой чисто учетное средство. То есть сколько грузила одна страна другой, столько же учитывалось и отгружалось в обратную сторону. То есть чисто расчетное средство для учета. С того момента, как появилась резервная валюта, точнее, не появилась резервная валюта, когда эти учетные единицы заменили на резервную валюту, а резервной валютой в мире является, как известно, доллар, то получилась следующая вещь. И Россия, и, что я там говорил, Румыния, да, надо где-то достать 100 миллионов долларов, чтобы они могли перечислять один другому и обратно эту сумму. Для того, чтобы их получить, надо что-то продать тем, кто эти доллары выпускает. Значит, реально получается такая картина. Для того, чтобы две страны могли между собой торговать, они должны найти на 100 миллионов долларов какого-то реального имущества, нефти, леса, металла, продать в США, получить за это бумажки зеленые,
и тогда только смогут между собой торговать. Значит, первое, что мы видим в этой ситуации, что пока торговля между Румынией и Россией будет происходить, все, что было отдано туда, никогда обратно не вернется. Только они будут пользоваться этими 100 миллионами. И это будет происходить бесконечно. Но если эти деньги еще и процент дадут, то есть под процент, то постоянно обмен будет отягощаться чем-то реальным, что надо будет из этого обмена отдавать за эти проценты. Так работает экономика США. Она на экспорт отправляет доллары, а в обратную сторону получает имущество. Отсюда такие большие валютные резервы у всяких стран. Япония, там триллион, полтора триллиона, Китай и так далее. То есть бумага в обмен на имущество. Значит, теперь посмотрим, как можно обойтись без этого банковского лохотрона. Значит, и здесь очень простая пиктограммка, которая показывает, как порождается кредит в самом обществе без всякого банка. Вот первая картинка, это когда у одного вот этого лысого без шляпы есть какое-то имущество, в данном случае у него два банана есть, значит, а у второго, который в шляпе, нет ничего, но он имеет право обязаться по долгу. Он выписывает просто долговую расписку. Отдает эту долговую расписку владельцу имущества, получает это имущество в долг, и дальше все, он уже вот его потребляет. Второй, который получил долговую расписку, вот теперь внимательно. Значит, я тут написал букву В, имелось в виду вексель. Значит, если эту расписку, которую написал первый, учтет тот, у кого вот третий есть яблоки, то он может поменять эту долговую расписку на яблоки. И таким образом, что вот в этой картинке, сейчас мы вернемся, почему можно сделать так, чтобы этот вексель принял и этот. Тут есть два варианта развития событий. Значит, самое главное, на что я хочу обратить внимание здесь всех, это следующий момент. Когда выписана долговая расписка, после ее передачи в обмен на товар, товар получен сразу. То есть его можно потреблять. А вот тот, кто получил долговую расписку, скажем, долговая расписка написана так. Обязуюсь через месяц вернуть, ну, чем-то эквивалентным за этот банан. Или банан где-нибудь найти и вернуть. Неважно что, но обязался по долгу на месяц. Значит, получается что? Что первый, который выписал долговую расписку, уже потребляет, а второй еще ждет. Соответственно, получилось, что первый дал ему товарный кредит. А раз это кредит, то, соответственно, по нему возникает как за займ, за кредит, плата за эту услугу. Потому что кредит – это услуга. Соответственно, отсюда возникают проценты. Но с этим понятно, да? Но если это обязательство можно моментально использовать, то есть оно ликвидное, вот предположим, это деньги. Он обменял на деньги, когда товар и деньги, никаких обязательств нет. То есть один товар, одна вещь, банан, на другую вещь, на деньги. Все, никаких процентов, никаких долгов. Значит, то есть, если эту бумажку можно использовать как деньги, то процентов здесь нету, потому что нет кредита долгосрочного. То есть сразу получился бартер. Одна вещь, вот этот долг, поменялась на другую, только при условии, что долгом можно пользоваться. То есть, что эта долговая расписка является ликвидной. Значит, два сценария есть. Предположим, вот этот вот мужик, который выписал долговую расписку, все, кто в экономике находится, знают, что у него, я не знаю, ящик золота есть. Все знают, что это Сорос, допустим.
То есть его долговая расписка, полученная этим, становится ликвидной. На ней можно просто переписать, сделать такую надпись, индосамент называется, на векселе, и тут же ей пользоваться. То есть она ликвидная, никаких процентов не возникает, и она пошла по экономике гулять. Значит, а вот если вексель выписал какой-то человек, ну, допустим, я кому-то выпишу долговую расписку, кто я такой, смогу я отдать через, там, что я занял, неизвестно. Поет красиво, но еще непонятно. Белый пиджак – это еще не как бы показатель кредитоспособности, платежеспособности. Значит, сейчас закончим с этим рисунком и перейдем, значит, к следующему. Самое главное из этого рисунка, что надо, что я хотел сказать, что вот время, за которое этот долг работает, да, значит, если долг ликвидный, то есть все участники процесса экономического, а это обмены, могут его использовать, то в сделке товар за долг не возникает процентов. Потому что этот долг на самом деле, вот очень важно понять, долг для кого? Вот для него. А что эта бумажка вот для этого означает, который ее получил? Ведь когда я пишу долг и кому-то ее отдаю, то тот, кому я ее отдал, получил что? Обязательство потребовать. Право требования получил. В законе написано в гражданском, что право требования есть имущество. Имущество, если оно основано на имуществе, право требования. Значит, то есть если обеспеченный выписал долговую расписку, то это кредит. То есть должник порождает кредит для того, кому он его передал. И этим кредитом он рассчитывается дальше, дальше, дальше и дальше. В конечном итоге этот долг возвращается к первому. И вот на этом рисунке мы видим, что он его отрабатывает. То есть он кредит свой, порожденный им кредит, свой долг, погасил. То есть что мы наблюдаем в этой истории? Что долг в экономике породился, прошел круг, вернулся к должнику и погасился. Денег нет вообще. То есть, если бы это, скажем, вот этот и вот этот, то есть у кого есть товар, у этого яблока, у этого банана, встретились между собой, они бы совершили бартер. Обменял банан на яблоко и все. И только если бартер сложная в экономике, она сегодня очень специализированная, много всяких товаров и услуг, поэтому без системы учета вот таких обменов обойтись мы не можем. Поэтому мы никак не можем обойтись без банков. Вот. Но, значит, теперь предположим, вот чтобы закончить с этим рисунком, значит, предположим, что вот эту бумажку породил не сам тот, кто потом ее отработал, а породил кто-то сбоку. Пришел дядя и дал свое долговое обязательство. Допустим, Федрезерв сбоку подошел и дал доллары. И говорит, вот вам доллары, можете ими рассчитываться внутри экономики. Что произойдет, если в этой ситуации долг породил сам субъект экономики и сам же его погасил, то в ситуации сбоку деньги пройдут по кругу, кончится время, на которое они даны, надо будет их вернуть туда, откуда они взялись. Но они всегда даются с процентами. Поэтому вернуть надо будет вместо процентов, поскольку внутри экономики доллары у нас тут не печатаются, точно так же, как в Латвии. Долларов и евро нет. Значит, придется отдавать чем-то реальным, бананами, яблоками, ну и так далее. В общем, тем, что экономика производит. То есть, вот еще раз. Это ситуация, когда кредит порождается внутри экономики, это просто долговые обязательства субъектов экономики. Значит, центральные банки и всякие иностранные кредиторы – это тот случай, когда они отдельно от экономики. Вот смотрите, еще раз, я хочу, чтобы эта мысль была очень понятна, потому что для нас очень важно. Это то, как нам потом строиться надо будет. Значит, вот есть центральный банк в Латвии, возглавлял там Репша. Вот он напечатал 1 000 000 000 платов и в экономику выплеснул. И
Они там крутятся. Я хочу спросить, почему миллиард? И почему на протяжении уже 93-го года он не меняется? Ну там плюс-минус чуть-чуть, миллиард с небольшим, потом 970 миллионов и так далее. Экономика же, она меняется, а деньги как бы отдельно от нее. То есть это мы должны, то есть экономика должна подстраиваться под количество денег. В моем примере, который я только что, значит, привел, долги будут порождаться самой экономикой. То есть экономика будет расти, соответственно, количество долгов будет расти. А долг, оборотная его сторона, это кредит. Единственная проблема, это как этот кредит сделать ликвидным. Все пока понятно, да? Вот теперь можем перейти к следующему слайду. Вот пока он там будет загружаться. Значит, задал вопрос, сам на него сейчас буду отвечать. Значит, если бы был кто-то, кто за каждое долговое обязательство, которое порождает субъект экономики, нес ответственность, тогда и все участники экономического процесса, все субъекты экономики, то есть все жители Латвии, скажем, да, понимали, что эта ответственность обеспечена, это не просто слова. Банк, я вам выдам там столько-то наличных. Вранье, у него нет столько наличных. Никогда не выдаст. Потому что без наличных наплодил кучу. А вот такая организация, такая структура, каждый, кто в ней участвует, знал бы, что там все долговые обязательства обеспечены. Такую структуру создать очень легко. Для примера, возьмем кооператив. Как кооператив работает? Кооператив – это группа людей, тот же самый круг. О, да, только здесь группы еще нет, но не важно, все правильно. Значит, которая, вот этот квадратик, это вот этот квадратик, это уставной капитал или общее имущество кооператива. Значит, каждый, кто вносит туда имущество или свой труд, товар, услуги, в обратную сторону получает некую учетную единицу, насколько он туда внес чего-то. Значит, что получается? Во-первых, раз он имущество внес внутрь, то оно принадлежит уже некой организации. Причем эта организация, ее собственники, все, кто туда вносит. И они же и следят, я сейчас поподробнее чуть попозже расскажу процедуру, как они за этим следят, сколько чего кто вносит. В обратную сторону тот, кто внес, получил определенное количество прав. На что? На то, что он оттуда может забрать. Если вокруг этого, скажем так, общая сокровищница, куда все приносят, один принес курицу, другой принес яйца, третий принес кирпичи, четвертый еще что-то принес. Тот, кто принес яйца, получил, условно говоря, один лат прав, ну, десяток яиц принес, уставной капитал, прав, и он на этот лад может вытащить то, что ему надо. То есть ему не надо бегать и искать на рынке, кто ему там, допустим, кирпич продаст. Вот. Если здесь внутри есть кирпичи, то он имеет право эти кирпичи оттуда забрать. Теперь смотрите, значит, откуда берутся и эти права, фактически можно сказать, права требования того, кто внес имущество или труд, на вытащить оттуда, из общей сокровищницы, что-то, что ему надо. Эти права требования выполняют роль денег. То есть фактически мы сделали систему бартера, где общая сокровищница, в нее все народ складывает, и каждый то, что положил, в обратную сторону получил права. В кооперативе это называются паи. И на эти паи может приобрести то, что ему надо. Идея понятна?
Абсолютно понятная идея. Таким образом, эти права становятся абсолютно ликвидными. Почему? Потому что все точно знают, что получить эти права, просто нарисовав нолики в компьютере, как это делает банк, или напечатав бумажки, как это делает Центробанк, да? Это же труда не стоит. $100 бумажку напечатать. Ну, не знаю, сколько сегодня стоит, в 70-х годах 4 цента себестоимость. Ну, бизнес хороший. Напечатал и тоже сюда принес. Вот этого не надо. Это как раз тот самый случай, когда если он сюда занесет деньги и все ими начнут пользоваться, то отсюда все имущество начнет вытекать. Вот точно вот платье, вот такой кооператив, или деньги сбоку дали. И мы никогда их вернуть не можем, поскольку мы их не производим внутри. Вот, будем отдавать имущество своим. Значит, вот такая конструкция. Значит, давайте следующий слайд покажем. Значит, работает она следующим образом. Значит, есть... Ну, давайте начнем, может быть, с более такой картины, которая всем понятна. Вы приходите в магазин, покупаете товары за латы. Значит, предположим, что магазин кооперативный. То есть вот тот самый, так сказать, элемент сокровищницы, куда все свозят. Значит, что вы там делаете? Вы там покупаете за пари, то есть чистый бартер получается. Значит, кто-то туда принес, значит, в магазин, ну, все, что в магазине есть. Значит, а вы, если член кооператива, значит, у вас есть паи, и вы, как член кооператива, можете из этого магазина, значит, забрать что-то, что там есть. Ну, то есть, самый обыкновенный магазин. Организовать это можно прямо вот в лед, хоть сейчас. Ничего сложного в этом нет. Значит, самое замечательное во всей этой истории то, что эти паи, да, они беспроцентные. Почему они беспроцентные? Потому что ты что-то натрудил, ты получил сразу же. Никаких процентов нет. Нету никаких кредиторских задолженностей. Вот. И очень легко осуществить обмен точно так же с этими паями, как и с деньгами. Значит, по закону здесь ничего не запрещено, а вот с точки зрения выгоды, ну, к сожалению, я сейчас просто скажу, что все будет в два раза дешевле, а доход примерно будет в полтора раза больше. Реальный доход у членов кооператива. Значит, здесь, на этом слайде, попытались... Да, слово тут придумали такое. Слово «бартер», значит, в бартах измерять. То есть вот эта единица, значит, те самые паи, или, ну, как бы, заменитель денег кооперативом. Называли вот таким образом. Значит, что здесь получается? Что каждый член кооператива что-то приносит. Вот, допустим, строителям нужно построить дом. Что сейчас делает строитель? Значит, он там ищет деньги, чтобы купить землю, или ищет деньги, чтобы заказать проект, или ищет деньги. Все время деньги. Денег у него нет оборотных, естественно, он идет в банк. Ну, а дальше начинаются всякие фокусы. Вот, что здесь происходит? Здесь каждый, допустим, лоды за кирпич, завод внес в кооператив, в общую сокровищницу кирпич, в обратную сторону получил паи. Этими паями он может... Что нужно работникам лода? Покушать, значит, заплатить за обучение и так далее. Это все можно делать этими паями или бартами. Значит, а строитель, который находится внутри, он получает кирпич, потом отрабатывает в кредит. Потом из этого кирпича строит дом. Ну, цемент получает и так далее. Ну, схема понятная, да? Очень простая. Или не очень простая. Значит, еще раз. Значит, для того, чтобы строитель что-то построил, ему нужны материалы, рабочая сила, какие-то ресурсы дополнительные, и он все это приобретает за деньги. Значит, все эти факторы производства строительного могут быть внесены участниками кооператива
и выданы строителю в кредит. В кредит за его работу. Чем будет рассчитываться строитель? Построенными квартирами. И каждый, кто насколько внес, там, вот тут цемент не нарисован, там стекла не нарисованы, двери, кто насколько внес, это все учитывается количеством паев, и настолько же ты можешь приобрести квадратных метров. Здесь нет никаких процентов, поэтому стоимость квадратного метра, она уже только из-за процентов будет в два раза ниже. Потому что, когда мы смотрим на себестоимость продукции, в каждом этапе передела любого продукта заложены проценты. Причем не важно, кто в цепочке брал кредит. Даже если один в цепочке, на одну гаечку, технологической цепочке взял кредит, то все остальные вынуждены будут повысить цену. Так работает механизм экономический, там есть еще понятие мультипликатора производства. Значит, то есть я хочу сказать что? Что, во-первых, это возможно, во-вторых, это очень выгодно, и в-третьих, это легко реализуемо. Давайте дальше. Значит, здесь иллюстрация того, что такое пай или барт. Это с одной стороны обязательство кооператива, то есть не конкретного лица, который там хочет банан и готов вот так вот банана хочется написать любую расписку. Ну просто дай сейчас, вот, уже умираю с голода. Вот, и неизвестно, отдаст он или не отдаст. Вот здесь вот кооператив. Это организация, куда входят все. И в кооперативе все знают, что нельзя получить вот эти вот учетные единицы, если ты не внес туда ничего. Это значит, что каждая учетная единица обеспечена или трудом, или имуществом. Насчет труда. Вот, допустим, один принес велосипед сломанный, а другой его починил. Оба что-то вложили в кооператив. В итоге в кооперативе оказался велосипед, но уже работоспособный. Такой простенький пример. И каждый получил определенное количество паев, на которые он или дети его потом на этом велосипеде могут покататься, если кто-то там внутри кооператива устроит прокат велосипедов. Значит, так вот. Пай представляет, с одной стороны, обязательство кооператива, и именно это обеспечивает его ликвидность, поскольку все знают, что он обеспечен имуществом вот всей этой массы общей сокровищницы. А с другой стороны, является правом требования участника. То есть сколько участник внес в общую сокровищницу, именно настолько он имеет право оттуда забрать того, что ему надо. В этом же кооперативе можно осуществлять очень долгосрочные инвестиционные программы, чего сегодня у нас вообще нигде не наблюдается в мире. Почему? Потому что в основном рулит уже не государство, а частный бизнес крупный. У частного бизнеса один критерий – прибыль. И в такие долгосрочные программы, скажем, как образование, которое, ну, минимум рассчитано на лет на 15-20, пока человек, так сказать, вырастет, начинает с яслей. Вот. Никто вкладываться, естественно, не будет. Хотя это, ну, самое выгодное, что может быть. Именно с точки зрения бизнеса самое выгодное. Значит, поэтому все горизонты планирования, они где-то 3 года, ну, максимум 5. Долгосрочных программ нету. Если какие-то долгосрочные программы где-то и бывают, это в основном в больших государствах, типа Соединенных Штатов или России, и связаны они в основном с обороной, с военкой, с ВПК. Никогда ни один нормальный предприниматель не финансировал бы проект ARPA на протяжении там 30 лет, вкладывая туда миллиарды долларов,
Это ARPANET, это сеть, вот то, что мы сейчас знаем как интернет, да, это финансировало государство. И только после того, как этот проект получился в Министерстве обороны и был доступен как бы для бизнеса, вот только тогда туда подлетела куча всяких доткомов, появились там всякие частные компании. Но ни один нормальный, здравый предприниматель не будет на 30 лет вперед вкладывать миллиарды долларов с неизвестным выхлопом. То есть получится это, не получится, не опыт. Надо было делать там, содержать целые институты, это нереально все. Значит, естественно, у нас никаких наличных бартов речи не идет, потому что наличные, даже суррогаты денежные, это, ну кроме векселей, конечно, векселя можно. Это прерогатива Центрального банка. Мы закон чтим и нарушать его, в отличие от них, не будем. Все деньги, которые здесь нарисованы как барты или паи, они безналичные. Значит, система учета денег при сегодняшних технологиях, то есть система учета паев, технически осуществляется довольно просто. Это примерно так же, как безналичные деньги в банке. Разница только в том, что там деньги они сами печатают, непонятно откуда они берутся. Вот. То есть они никак не связаны с экономикой, поэтому экономика все время разбалансирована. То денег много, экономика у нас нагревается, значит, потеет, и цены там растут вот так. Потом денег мало, они там подкручивают ставки, и все это падает. И, соответственно, вот вся ситуация, о которой мы сегодня говорили в первой части, с долгами возникает, с кризисом и рецессией. Значит, дальше. Ну, так, понятно. То есть, объединившись, можно построить маленький домик. И следующий слайд. Ir zaudējis kāds, kur kompija vai pārdzīt no cietā diska, no kartas, vienkārši informācija. Mēs filmējam, mums nav ko likt informāciju, jāatver jau karta. Nebija kādam laptops, kur var iemest tagad ātri. Arī, ko tu esi? Jā, tieši es tev meklēju arī. Paldies! Okay. Lysnī, dažu. Prost kartinka, apisnējuši, što abidnīt, mēs možno pastrojīt. Очень много. Значит, по поводу этого, что хочу сказать. Вот, возвращаясь к Греции, чтобы не возникла мысль, что мы тут обсуждаем что-то совершенно нереальное, значит, в Греции, о которой мы сегодня уже говорили, значит, в 15 городах на сегодняшний день вот такая система организована. Значит, она построена на open-source-ном, открытом, с открытой лицензией бесплатной продукте. Cyclos называется. Такой time banking. Значит, тоже система по учету бартера. Значит, она немножко по-другому организована, не так, как у нас. У нас сделана чисто вот такая банковская система. Значит, с точки зрения пользователя, она будет выглядеть... Обернись вот опять к этому слайдику на два назад. Да. Да, вот здесь вот. Вот то, что там справа в углу, ключи все видят, да? Это тоже ключ. Вот он висит. Значит, здесь YubiKey называется. Значит, это банковское, это устройство, в котором реализовано три функции. Значит, первая функция – это идентификатор. То есть здесь можно занести данные члена кооператива, там паспорт, ну все, проходит до отпечатка пальца, если вы желаете. Значит, идентификатор. Вторая функция этого устройства – это e-parax. Это вот то, на что у нас потрачено ЛРТЦ уже 8, по-моему, миллионов лат, и до сих пор не сделано. Вот здесь это вот у нас реализовано. Значит, это также выносная клавиатура, потому что вот то, что вы здесь видите, это кнопочка. Значит, когда ее вставляешь в компьютер, она идентифицирует, на нее нужно нажать. Я потом продемонстрирую в онлайне, как это все работает.
Значит, а это, да, и, извините, забыл сказать, и третья функция, это просто смарт-карта. То есть такая же, как банковская карта, к которой все привыкли. С той только разницей, что, значит, здесь не надо ничего проводить никуда. Вот, сфотографировано у вас там в большом формате, видно терминал. Вот он, тут так называемая NFC, не Field Communication технология. Просто карточку подносишь сюда и все. Расчеты совершены. С точки зрения оборота в магазине, а вы все пользуетесь магазином, вы знаете, что нам провести карточку, значит, подождать авторизацию, чек вылезает. Здесь все намного быстрее. То есть система построена таким образом, что оно позволяет подписывать договора в безбумажном виде внутри кооператива. Значит, то есть один предприниматель может заключить, находясь в Карселе, с другим предпринимателем договор, никуда не надо ездить, тратить бензин, зачем все не заниматься, можно подписать электронным или электронной подписью цифровой. Значит, этот терминал ставится в магазине, и вот с точки зрения пользователя рядового будет выглядеть таким образом. Если вы член кооператива, в кооператив можно внести в уставной капитал и деньги. Вот. Ну, для простоты давайте этот случай рассмотрим. Приобретение паёк за деньги. Приходите в магазин, подходите к продавцу, кладете 5 лат и приобретаете 5 паёк. Значит, что происходит дальше? Дальше происходит такая вещь. Если вы пошли в магазин с корзиночкой с 5 латами, вы бы набрали в эту корзиночку на 5 лат товаров. Если же вы член кооператива, то вы, приобретя, ну, правда, приобретать по ему штук член кооператива. То есть надо такую штуку иметь. И приобретя, значит, паи на те же 5 лат, набираете товаров, на которых те же самые, только там написано две цены. Одна цена — это цена за лат, а другая вот за паи. В итоге, когда вы выходите, вы расплачиваетесь, махнув около терминала паями или бартами. Вот. И сравнив две корзиночки, видите, что у вас в этой запаи в два раза больше продуктов. Ну или столько же, но в два раза дешевле. Вот с точки зрения пользователя, значит, будет так выглядеть. Значит, я с сетями разговаривал уже, значит, привел им расчеты, значит, радостные для них, потому что разговор начался с того, что мужик чего пришел, чего хочешь, я сказал, я хочу, чтобы у вас прибыль увеличилась и оборот в сети. Тема интересная, что для этого надо сделать? Я говорю, ну, для этого надо, чтобы цены у вас поменьше были. Если у конкурентов цены большие, у вас поменьше, то, соответственно, к вам народ и потянется. Вот. Ну и дальше уже состоялся серьезный разговор. То есть для сетей это тоже интересно. И вообще и для бизнеса интересно. Потому что с точки зрения скорости оборота и с точки зрения того, что система обмена беспроцентная, с точки зрения того, что бартер, кстати говоря, там уж точно НДС не появляется, это уже дает определенную экономию. Ну, при бартере НДС-то нет. Вот. А это чистый бартер. Фактически то, о чем мы здесь рассказываем, это система учета бартера. Вот. Все это, я думаю, я надеюсь, я уверен, что даже те, кто не понимает, ну вот я просто так для себя думаю, что, ну просто, скажем, пенсионер, пожилой человек, да, и может быть даже не очень грамотный. Пенсия небольшая. Значит, и пенсионеры у нас выживают довольно тяжело. Вот, не в Риге, ну, просто я разговаривал с сетями, которые не в Риге оперируют. То есть пенсионеры ведут себя таким образом, получив, а все деньги они тоже получают безналичными на карточку, да, они сразу бегут, значит, это самое, банкомат, снимают все туда, банкам они не доверяют,
кстати, правильно делают, значит, снимаются наличными и ходят, значит, вот на эти наличные, значит, живут. Если пенсионер увидит две цены в магазине, которые будут, ну, отличаться серьезно, вот, допустим, в два раза, да, ну, мне кажется, что не надо никакой рекламы давать, то есть вопрос возникнет, я тоже так хочу, вот это что? Вот, и там в магазине ей объяснят, что вот можно вступить в кооператив, надо написать заявление, вот оно, кстати, там лежит, только надо писать, отправить, значит, и по почте она получит вот такой ключик. Вот, и инструкция, как этим пользоваться. И мне кажется, что как-то должен же народ потянуться. Это же дело хорошее. Мне так кажется. Значит, теперь давайте я продемонстрирую в интернете. Просто вживую прямо. Вот. Да. Все равно какой. Все равно. Главное, чтобы было куда воткнуть. Свободный USB вход. Вот они все предусмотрены. Вот есть. Так. Стирай, набирай три буквы. Off.lu. Да, off. Нет. Off. Ну, по-английски. Off. Два F, да. .lu. .lu. Lu. L-U. Ну, заходи. О! Замечательно. Работает. Так, теперь набираем. Свой пин-код, у каждого свой, и нажимаем, вот тут не видно, кнопочка зеленая горит на этом вот, вот там, где желтенькая. Так, я прошу прощения. Так, что же такое? Так. Пенсионер. Так, давай-ка, нет, закрой этот самый. Совсем? Ну, закрой, да, совсем. Я вытащу всю штуку. Давайте снова это сделаем. Одну секундочку. Бабушка не справится? Я думаю, да. Со вторым разом справится. Дедушки. Да, дедушки поможет. Не-не-не, значит, опять тоже офлайн. Так, мы попробуем еще раз. Нажимаем кнопку. Ну, по крайней мере, не выплюнуло уже хорошо. Да.
интернет здесь, конечно, очень. Будем надеяться, что все-таки загрузится. Ну, фактически, что я хотел продемонстрировать? Работу интернет-банка, который вы большинство и так знаете, потому что с интернет-банком все знакомо. То, что здесь интерфейс попроще для пользователя, нету там, соответственно, упрощается никаких процентов и прочих фигней, то, что все стандартизовано. В этой системе реализовано, ну, наверное, около... Ну, большое количество. Это писала очень серьезная группа программистов, кстати, наших латвийских, бывших. Они сейчас работают в Англии. Очень серьезная команда. Да, с интернетом смешно, конечно. Да, ну, замечательно. Я, чтобы не задерживать, там очень много функций различных есть, да? Значит, очень похоже по интерфейсу на то, к чему все привыкли. Значит, как почтовый сервер, входящие платежи, отправленные черновики. Значит, здесь система оплаты очень простая, не надо ничего набирать. Вам выставляют счет, инвойс, вы просто нажимаете кнопку, подтверждаете ее своим ключом, и оплата произведена, если вы хотите оплатить. Вот, то есть система уже готова. Значит, в данный момент она расположена, ну мало того, что здесь интернет плохой, так она еще расположена в сервере, на очень удаленном сервере от Латвии. Значит, в принципе, осталось, ну, чтобы тестировать можно было. Поскольку речь идет о, ну, как вы уже поняли, деньгах, которые в этой системе будут крутиться. Security должна быть на очень высоком уровне. То есть, соответственно, сервера где-нибудь в Америке мы держать не можем. Этот сервер должен быть, если центральный будет, обязательно в Латвии. В принципе, систему можно делить, то есть в Карселе сделать свою систему учета, в Лудзе свою, в Риге свою, и потом осуществлять клиринг между ними. Да? А можно сделать централизованную. То есть наша система рассчитана на 4 миллиона пользователей. То есть в Латвии мы покрываем совершенно легко. Значит, осталось единственное, что железо здесь в Латвии поставить, то есть как бы с железными дверями, и организовать правильную систему, чтобы не было таких людей, которые там, ну, могут что-то допечатать в тебе. Да? Вот, общественный контроль должен быть. Что касается security, это, скорее всего, для специалистов. Одна из целей этого семинара, который мы проводим совместно, это рассказать об этой системе, привлечь, сказать, что эта система не частная, да, хотя ее сделали частные люди, вот, но они сделали ее для общественной системы. Естественно, общественная система, раз это общественная система, сами участники должны ее и контролировать. Вот, поэтому этот, ну, как бы эта организация должна наполняться людьми. То есть фактически мы призываем к тому, чтобы здесь присутствующие откликнулись на этот призыв и приняли участие в организации. Есть уже вокруг чего. То есть не просто слова, да, это технология, готовая. Вот. Естественно, должен быть некий актив, профессиональные, которые и в области, ну, в разных областях деятельности, потому что все, что мы предлагаем, это, если очень коротко, это инструмент, который позволяет вот ту распределительную функцию, которая в экономике работает сейчас при посредничестве банков и за счет банков, использовать самим. И тогда в банках у нас не будет нужды. Значит, я небольшую статью писал на МКО-клубе, и там написал, что рост экономики вот при такой системе, да, только за счет экономии на процентах, вот, составит 50% в год.
Значит, на что тут... Там же конненты пишут. Ну, больной там. Тигры росли, он питает 9-10%. Вот я хочу напомнить, что примерно, значит, да, послевоенные годы, вот экономика СССР росла с как раз такой скоростью. Просто мало кто это знает, да? То есть 40-50% это не предел. На самом деле цифры занижены. То есть, учитывая тот потенциал Латвии, который у нас есть, это они говорят, что у нас тут ничего нету, да? Типа нефти нету, еще чего-то нету. Это все нам не надо. Самое ценное, что у нас есть, это вот люди, которые здесь сидят. Это они все производят. А у кого есть нефть, значит, он ее обменяет на то, что будет произведено в Латвии. В Латвии много чего можно производить. Я уже не говорю о том, что сегодня проблемы мировые. И они только растут и нарастают с питьевой водой, а в этом смысле Латвия просто клондайк. Ну это так, все-таки люди это главное. Значит, я не знаю, наверное, все остальное это уже специальные вопросы. Значит, еще раз давайте подытожим. Значит, мы будем с 1 апреля, ну точнее даже со 2 апреля находиться на Матиса 79. Найти нас можно будет через Латав. Значит, все, кто хочет принять участие как организатор, здесь очень много работы еще на самом деле. И требуется много специалистов, и строителей, и IT-специалистов, и маркетологов, и юристов. Потому что на эту систему будет нападать совершенно точно, да, и вот вся первая часть, о которой я так тут не очень, может, интересно рассказывал и живо, она как раз направлена на то, чтобы отвлечь внимание от того, что, то есть мы будем строиться одной рукой, а другой рукой, значит, вот тут шум создавать, потому что, если говорить серьезно, с властью сегодняшней, значит, договориться невозможно, потому что ты разговариваешь с одним, а на самом деле там за ним стоит кто-то, кого ты не видишь, но который реально управляет. Иногда он появляется, вот с рюкзачком этот из МВФ, я его видел по телевизору. Это когда наша страна и наше правительство вроде как принимает бюджет, то есть вроде бы свой бюджет принимает, и приходит этот, приезжает из МВФ с рюкзачком и говорит, нет, вот это вот сократите. Вот эту пенсию сократить, вот, а возраст только тогда, значит. А если нет, а мы вам кредит не дадим, перекредитоваться. И будете вы как Греция, только хуже еще. Потому что, и вот все страшную сказку уже сказали. Вот. И рано или поздно все равно перестанут давать кредиты, поэтому с Грецией мы и начали. Вот. Ну, греки, я уже о них говорил, они в 15 городах пытаются это делать, да? Но когда мы эту систему настроим, мы будем ее просто раздавать, скорее всего. Потому что, когда... Очень сложно объяснить, что коммунитарная экономика. Тут можно долго скакать по сцене, что-то кривляться, объяснять, но это все бесполезно, да? Потому что очень нобелевские лауреаты там будут... выступать, что-то говорить и авторитетом давить, это тяжело. А вот когда ты сам попробовал, просто взял и попробовал, начал пользоваться. Вот как говорил Эйнштейн, понять это значит привыкнуть и научиться пользоваться. И тогда уже никакая монетарная экономика, весь этот вот либероидный, значит, бред и их демократия с монетаризмом уже все. Действовать не будет. Потому что вы тут можете сколько угодно басен рассказывать, а вот мы так живем, и нам это нравится. И садики у нас бесплатные, и школы бесплатные, и очень много чего еще хорошего. Не коммунизм, нет. Не коммунизм. Тут меня обвиняли. Нет, это рынок. Вот. Но рынок своеобразный. В этом рынке есть долгосрочные горизонты планирования. То есть здесь появятся внутри кооператива государственные деятели, а государственный деятель это тот, который думает о следующем поколении, то есть вот на 30-40 лет вперед. У нас сейчас ни один
нет в стране государственных деятелей. Потому что они все политики, они думают вот до следующих выборов, ну сколько там, 4 года, иногда еще меньше, учитывая тусовку в этой латвийской политической жизни. Соответственно, никаких партий здесь нету. Вот эта вся политическая 30 дня, вот никаких этих русский язык, там латышский, какая фигня. Строим дом вместе. Почему тут латышский? Или русский? Договориться, всегда можно. Вот. Я уже не говорю о том, что Швейцария недалеко. Там 4 языка все знают. В чем мы? Хуже, что ли? Хуже можем. Прямо с детства. Это все просто. Это и образовательные программы здесь. Ну, то есть работы огромное количество. То есть нам всем придется вот страну, которую загнали, ну, отстраивать. Вот к этому, собственно, и призываю. Как там было? Присоединитесь. Барон, присоединитесь. Все, я думаю, что на этом вторую часть можно закончить, потому что все специфические детали системы, они именно специфические, не для нашего формата семинара. Вот. Но здесь можно сделать платежи, отправлять, получать, подписывать документы. Вот. Евгений, вот, ты просто скажи насчет security. Вот, ты нажал, ну, то есть подтверждение не в компьютере, а прямо ну, на этом. Да-да-да, но я специально не стал. То есть защита, насколько велика защита? Распространяться, да, это уникальная вещь, потому что на каждую транзакцию вырабатывается свой секьюрный код. Я думаю, что когда специальные вопросы возникнут, тогда тут, я думаю, что несколько патентов, наверное, можно было быть сделано. Вот. Значит, можем переходить к третьей части. То есть, да, у кого есть вопросы, я готов. Там шкатулочки. Да. А, или тогда давайте я ознакомлюсь с вопросом. Можно к микрофону подойти и один вопрос задать? Да, конечно. Я думаю, что... Так, могу говорить, да? Значит, меня Андрей зовут, и я хотел сначала так узнать. Вот эта система, она как параллельная система вот той системе, которая сейчас существует. Цель вот этой системы какая? Альтернативная. Цель этой системы заключается в следующем. Так. Значит, цель системы заключается в следующем, чтобы люди перешли из той системы в эту, там не будет людей, и они сами засохнут. Хорошо, но в эту систему предполагают, что они будут не просто только люди какие-то входить, но и предприятия какие-то, да? Так. Естественно, в кооператив могут вступать юридические лица, физические лица, муниципальные предприятия, государство, государственные предприятия. Фактически эти барды – это деньги? Фактически это, получается, это учетная единица. В чем измерять – это совершенно все равно. Дело в том, что как только вы начинаете рассуждать про деньги, да, вы всегда упретесь в такую вещь. Да, вот вы пришли на рынок, да, у вас там есть, ну, не знаю, картошка, у меня овца, я ее пришел продавать, у него лимит, да? Как мы будем обмениваться? Мы обязательно установим какое-то, каждый, исходя из того, сколько он труда затратил, времени, какие ресурсы потратил на это производство, установим какое-то соотношение. И у нас получится, что я могу в овцах измерять. В овцах. Вот, допустим, что у вас там было? Я говорю, вот две овцы за это отдам. А у тебя лимит? Пол овцы. Такое соотношение будет. То есть, когда мы будем стоимость мерить, мы будем мерить что? Чего? Один товар во сколько раз дороже, чем другой. А раз во сколько раз, то это безразмерная единица. Понимаете, о чем я говорю? Она, что такое лат? Ничего. Просто обозначение учетной единицы с национальным флажком. Она ни в чем не измеряется, это не физические единицы. Ни килограмм, ни метр, ни секунда.
Это относительная единица. Возьмем что-нибудь за единицу, допустим, грамм золота, да, и будем вот измерять. Очень удобно. Не, ну мы согласны, что деньги – это лишь инструмент для обмена продуктами и услугами. Конечно. Согласны? Эта система называется учет обмена, учет кредита, учет бартера. Да? Вот как угодно назовите, но смысл заключается в том, что люди все время обмениваются. В этом заключается суть экономики. И как учитывать этот обмен? Хорошо. А по-честному. Есть много продуктов, которые мы здесь на месте не производим, но которые нам очень нужны. Как мы с этими продуктами будем? Вот с этими. Кто будет брать в эти парки? В России, скажем. Кому они нужны? Очень просто. Значит, если мы хотим, вот у нас есть некая организация, и мы хотим что-то купить в другой стране. Для того, чтобы купить в другой стране, что там, Россию назвали, нам нужны рубли. Чтобы у нас были рубли, мы должны в эту страну что-то продать. Вот мы привезли шпроты, продали и купили то, что нам надо было. И никаким другим образом это сделать нельзя. Если только они вам не скажут, а возьмите-ка рубли в доллар. О, все, попали. Тут же попали. Потому что в 92-м году наше государство, правительство, подписала договор с одной общественной организацией. Называется она из трех букв. Международный валютный фонд. Неприличные все буквы. Значит, миллиард и семь, значит, десяток долларов получили вот первый долг. Вот сейчас 42. Да. И это в принципе не отдается. Задача МВФ – накачать страны долгом, да, и вот карту видели, да, и это как раковая опухоль расползается по всему миру, долговая карта. Нельзя брать. Вот поменяться можно. Тот же самый миллиард, который, если бы нам нужен был доллар, хотя он не нужен нафиг, да, и вот, потому что зачем доллары? Это фактически учет экспорта и импорта, да, то есть продали на миллиард, купили на миллиард 100. В итоге что? Разница в 100 миллионов. Вот 100 миллионов надо, чтобы закрыть дисбаланс. Потом перекрыл, вернул себе. А зачем? Не важно. Где? У нас не было такого никогда. Ну там 200 миллионов было, ну, дефицит торгового баланса. Все? Зачем миллиард? Нет, взяли миллиард. Ну а и проценты, соответственно, с миллиарда. Не маленькие. Зачем? Здесь этого нету. То есть ситуация, ответ на ваш вопрос такой. Заработали, пошли купили. Ясно. Мне просто кажется, что ладно, какие-то проблемы эта система решает, но все-таки много других факторов. Значит, неустойчивое решение, да? Потому что если мы отделяем себя от управления государством, да, их там оставляем, пусть они там, мы как бы сами по себе, они сами по себе, да? Процесс неустойчивый, можно будет по разными как бы методами воздействовать вот на ту же самую систему. Ну, скажем, ввести какие-то налоги. Вот они, закон такой, что латы, да, не признают, вот налоги нельзя этими заплатить. А у нас нету, это не деньги, на самом деле, вы, может быть, не до конца поняли, это не деньги, это просто учетная единица. Вот смотрите, вот у меня есть красивая штука, фонарик, да, у вас там тоже что-нибудь есть, ну, не знаю что, записная книжка. Вот мы сейчас поменяемся, какие налоги? Не, ну мы ведь... Вот какие налоги мы заплатим? Мне просто любопытно. Мы до этого решили, что деньги – это всего лишь средство по обмену продуктами и услугами. Правильно? До этого мы с вами... Да, средство учета, да, обмена. Ну это ведь то же самое. Тоже что? Средство учета. Обмен. Мы тоже обмениваемся. Как бы просто сейчас мы не латами, да, а вот латами. Мы как бы отделяемся. Нет, смотрите. Значит, в чем у вас ошибка? Ошибка заключается в следующем. Когда мы все говорим деньги, и законодатель, о котором мы в первой части говорили, да, он там прямо пишет деньги, науда, вайцитас, тетас. То есть деньги или другие вещи. То есть он четко понимает, деньги это вещи. Да? А что это за вещи такие? Откуда все это взялось? У него золото там было, содержание. То есть это был товар. То есть вы, можно было вот просто взять, убрать эту бумажку, да, и золотую монету поставить. Вот золотая монета просто это кусок золота, ну, со знаком на нем, выбитым.
То есть вы товар меняете на товар. Тогда вообще никаких вопросов нет. Потому что золотая монета, она является одновременно и товаром, то есть само золото, физическое, граммы там, объем. И вы меняете, а здесь нет этого. Понимаете, здесь деньги не сбоку из экономики, а внутри. Это то, о чем я говорю, это виртуальная сущность. Это долги, порождаемые внутри кооператива, да, и учитываемые вот этой системой. Я просто не понимаю, зачем долги вообще надо порождать. Я считаю так, что если мы говорим о экономике, нам надо две вещи понять. Это количество денег государства. Одно, вот если мы государство нажимаем на паузу, время останавливается, собираем вот все деньги, вот наши люди, предприятия, получается одно количество. Если это количество многократно ниже, чем потребность в каких-то товарах, услугах, ну получается кризис и бедность. Да. Это первый вариант. И второй вариант, который надо учитывать, это оборот денег. Вот скажем, если эти все деньги, ну 10 человек, да, миллиардеры, там, скажем, вот они, оборот маленький. А согласен, если... на 100%, это в принципе вещи общеизвестные. Значит, несоответствие товарно-услуговой массе денег, количество, да, приводит к дисбалансам в экономике. В этой системе дисбаланса в принципе быть не может. Сама экономика, вот как кровь в организме. Растет ребенок, у него там литр крови, два. Почему два, а не 10 и не пол? Ровно столько, сколько надо для него. И здесь появляются долги. Не надо понимать буквально долги, да? Это всего лишь название. Вот смотрите, я вам дал вот эту штуку, да? Если я вам что-то дал, вы мне должны. Вот породился долг. Вы тут же отдали мне там записную книжку, все, не должны. Но я могу сказать, что я вам должен, вы мне должны. Чистая условность, но денег нет. Не, ну ясно. Ну, нету. Последний вопрос, значит, если, скажем, у меня есть какое-то имущество, правительство, значит, говорит мне, что мне надо налог заплатить на недвижимость, да, какой-то. Как я вот этими деньгами? Если я в эту систему вхожу, только вот в этой системе ни других денег нету, как я им заплачу? Значит, смотрите, я понял. Значит, есть некий переходный период. Вот смотрите, есть фирмы, да, Латвэнерго, допустим, любая. Вот кооператив. Вот Латвэнерго может все туда войти, да, и оно будет там получить зарплату рабочим паями, ну, этими бартами, да, не важно чем. Ну, бартами, красиво звучит. Вот, значит, но у Латвэнерго есть совершенно другая альтернатива, да. Она может стать членом кооператива, да, ровно отгрузить в кооператив киловатт-часов на 100 ватт, вот настолько, чуть-чуть, да, и заплатить полученными паями одному своему работнику. Все. То есть, как бы, есть организация, она чуть-чуть вошла в кооператив, то есть она еще в государстве, ну, в этой банковской системе, в Латвии. Если, да, они захочут входить в этот кооператив. Нет, что значит они, если захотят. Не просто какое-то предприятие, они представляют конкретные силы. Если те силы будут против этого, они будут как-то, ну, воздействовать против, ну, ваших идей. Логично, мне кажется. Конечно, конечно. Будут. Просто как бы там не все однозначно, то есть ситуация по-разному может развиваться. Давайте немножко с другой стороны, да? Вот если вы поняли, о чем я говорю, как работает, понятно, система, ну, принцип. Тут, понятно, главное сначала принцип понять. Вот. Потом мы будем разбираться в деталях, как она работает. Потом мы организуем, ну вот у нас там сейчас 5 человек. Вот есть конкретная организация, в которую уже как бы каркас создан, да, уже можно заходить. Вот, и как бы ее расширять. Значит, вот когда мы начинаем там работать, то у нас будет некий переходный период. Мы как бы одной ногой там и здесь еще, да. Когда вы говорите о том, что там есть свои интересы, да, есть интересы. Но обратите внимание, у Латвэнерго руководство сколько человек в правлении? 9? 10. А сколько там работников? О. Так чьи интересы мы будем учитывать? Вот этих 10? Или вот этих вот тысяч, которые там работают? А ведь тысячи, когда поймут, что здесь лучше и выгоднее,
Это они будут определять политику. Между прочим, это было уже, когда Латвэнерго последний раз, если помните, хотела тарифы поднять, да? Народ как-то вот возмутился, вышел и смотрите, пока вот не так. Понятно, что процесс идет. Вот. Но дело в том, что и вот еще что. Мы все ругаем там правительство, да? Но на самом деле, ну можно это делать, да? Но я считаю, что не очень конструктивно, потому что тоже они как бы поставлены, ну, в такую ситуацию. В определенную, да? Они тоже оттуда выскочить не могут. Ну что, он хлопнет дверью и выйдет. Ну и что, он останется без зарплаты большой. Что он здесь будет делать в этом зале? Тоже ипотеку, что ли, брать или долги там в банку? Нет, люди устраиваются кто как может в этой системе. Она так разделяет людей просто. Я вот на прошлом семинаре, кто был, тот видел, да? Я тут автоматчиков поставил и всем деньги раздал по 195 лат. Кто в зале сидел? Вот так же, как вы. Все еще там думали, что настоящие, не, нарисованные. Значит, ну вопрос был не в этом. Игру такую затеял. Я говорю, вот отсюда живым выйдет, а автоматы, вот, кстати, были настоящие. Вот автоматчики, и автоматы, и пулеметы здесь на сцене. И настоящие были. И затвор там, ну, чтобы не было сомнений. И сказал, выйдет отсюда живым тот, ну, типа, вот я правительство, и Центробанк правит такие, играем в такую игру. У кого будет 200 лат? А у всех ровно по 195 было в конверте. И народ сразу понял, что ну, не хватит на всех, если процентик надо добавить. Всего-то вот, их ограниченное количество. Ну, грубо говоря, сжали вот экономику Латвии до зала. Так сказать, модель упростили. Выйдут не все. Вот что человек будет думать, если игра серьезная? Что только за себя. Слушай, понимаете, да? То есть процент ввел, вот такой социальный инженерий. И все, сразу разделил людей. Здесь нет процента. И наша задача вообще, вот о чем говорил Каспарс, копия Валада, это не латышский, русский или еврейский язык. Это все, нет, это общее дело. Это любовь к своим детям, к своей стране, это счастье в собственной семье, это возможность, ну, как бы, обеспечить свою жену и детей, и не бегать там с утра до вечера с горшка на работу, и все там, НДС мыть, или еще что-то, все время как-то, ну, и эти люди тоже Латвэнерго. Они тоже в такой же ситуации, но они получше зарабатывают, но тоже Латвэнерго. Они тоже в такой же ситуации, но они получше зарабатывают, но тоже ничего поменять не могут. Как они увидят, что есть хоть какая-то возможность сделать по-другому, еще неизвестно, как они поступят. Может, у них тоже душа палит за страну. Вы же не знаете, чего вы за них решаете. Я не знаю, но... Вот. Но я думаю, что как раз там люди... Хорошие надо в людях видеть. Вот плохих мы потом... Значит, вы еще насчет процента говорили, да, банковский процент, ну, который они берут за эти кредиты. Но я считаю так, что он, это плохо только потому, что эти банки все зарубежные. Это их прибыль, они проценты получают и вывозят просто эти деньги и уменьшают наши. Я специально не трогал эту тему сегодня, да, потому что, ну, это вообще об этом говорить можно долго, да. Но если в двух словах, да, то тут было две фразы, да, значит. Система кредитования, да? Запускать чужую валюту на свою территорию, да? Это просто безумие. Это просто вот, ну, кто хочет харакири себе сделать, ну, я имею в виду, ну, нация, народ, да? Вот тот может запустить. Вот это преступление. Потому что вам говорят, вот вы можете в латах взять, ну, под 15% годовых. А вот вам евро, ну, под 6%. И типа говорят, ну, чувак, свобода выбора. А что, кто тебя заставлял? А то, что это рынок, и то, что все считают, что это в 3 раза дороже, это не считается. Конечно, все идут туда, где дешевле. И вот у нас 20, официальная цифра, 20,6 миллиардов евро кредитов. Вот это то, что мы все должны. Так, вот еще 20 миллиардов, их нельзя отдать. Где эти деньги? Да, но... Я бы хотел дополнить немножко. То есть, как система параллельного обмена услугами товаром, это уже давно, например, в Германии так у церквей организовано, так что люди обмениваются и довольно довольны, но их не трогают, потому что они маленькие общины. И они обычно обмениваются там один там детей,
присмотрел, второй там подмел пол или обрезал кусты, да, и таким образом. Локальная система. Да. Я насчет вашей системы, похожей системы, уже думаю, где-то лет 10-12, да, даже разработал, ну, так сказать, расписал механизм, можем потом поделиться, и может быть что-то интересное. Но тут есть один нюанс, который довольно, думаю, что пока я не вижу, как решить. То есть по нашему законодательству, в латвийском, получается так, что и бартер облагается налогом, потому что он является производством, то есть моим, ну, ты произвел что-то, да, и ты должен государству отсягнуть сразу, и отсягнуть в его валюте. Ну, может быть, еще можно, скажем, в картошку. Ты произвел картошку, и сколько там, 15% картошки государства, да? Извините, это вы вот на основании чего сейчас утверждаете? Вот давайте конкретный пример. Вот я крестьянин, я. Да. У меня есть участок, и я вырастил картошку, я ее собрал. Да. Так, дальше что? Почему 15% это? Я не понял. Вы эту картошку... Я вообще, а если я ее съел? Если вы эту картошку отдали второму гражданину, который вам в обмен на картошку дал овцу, например, да, тоже вырастил овцу своему, то по закону латвийского государства, к сожалению, и картошка, и овца обкладывается налогом. Браво, маэстро. Только. К сожалению. Да, потому что это сделка. Правильно? Сделка, дарим. Как вы сказали. Дарим. Да. А я здесь не стал просто заострять внимание на юридической сути этого нашего предприятия. Почему кооператив? Да, кстати, можно и без него обойтись. Потому что Майникс Памат Капиталс. То есть это не сия какая-нибудь или акционера общества. Картошку я вырастил, и что я делаю? Я не продаю ее, с овцой не меняюсь. Нет, я его вкладываю в уставной капитал кооператива. Сделка не является. Я туда... Картошку, а обратно права требования. Забрать что-нибудь это, оттуда другое. Это возможно, если это юридически вы просмотрели, это сайт, отлично. Да. Мало того, на нас все равно наедут. Я же не сомневаюсь. Но есть и второй уровень защиты. Не внутренние законы, а конвенциальные. Это закон, который Латвия ратифицировала, значит, Вексельная Женевская конвенция. И если вы посмотрите внимательно вот на это название, обязательств обмена, да, это именно дословный перевод на латышский язык с немецкого «шут вексель», обязательств обмена. Или «биль дичанч» по-французски, или «бил оф эксченч». А то, к чему мы привыкли, это «векселес». Хотя это не, ну, это немецкое слово, а по-латышски вот. Вот с вексельным законодательством, извините, никак. Я думаю, что, касаясь всемирная, как вы знаете, банковская мафия, она и законы поменяет из-за этого, хотя бы, если знаете, будет нужно. Я прекрасно вас понимаю, законы поменять можно. Значит, в любом случае, пусть они сначала, вот давайте вернемся к первой части, да, откашливаются за то, что они еще не поменяли, а уже нарушили. Вот за то. Да, это и вот когда они за то будут кашлять, да, они могут поменять закон, но они уже, закон же обратной силы не имеет. Поэтому за то, что они уже натворили, я даже не говорю, ну, сколько они должны. Ну, то есть они никогда это отдать не смогут. То есть... Они мертвые уже, мертвые. Ну, в смысле, по этим искам. И третье, что я хотел сказать, что слабое место это будет именно компьютерные обслуживание системы, потому что могу поспорить, что они наймут самых лучших специалистов, чтобы это все загубить в казне. Опа. Да? Это вот будет очень опасно. Совершенно точно. Значит, именно когда мы строили эту систему, мы исходили. Именно из такого предположения, что будут вредить. И придумали кучу, буквально кучу, эшелонированную защиту, значит, мозгов не хватит. Вот, у товарищей. Я уже не говорю о том, что как вы, видимо, чувствуете и понимаете, наверняка, раз сами этим занимались, что вот система, о которой мы сегодня говорим,
Это система справедливого обмена. Это не мошенничество с судным процентом. В этой системе тоже есть проценты, но они возникают совершенно из другого источника. Когда мы занимаемся долгосрочным планированием, очень трудно посчитать и просчитать все возможные варианты проекта, да? Что-то может недоучтено быть. Поэтому возникает такая штука, как страхование рисков. Вот отсюда возникает процент. Но это совершенно нормальное, понятное происхождение процента. Вот. Но не судный. Судный — это просто преступление. Вот самое настоящее мошенничество. Раньше за это убивали в свое время, очень хорошо понимали, что это такое. Просто камня по башке били и все. Значит, неправильно говоришь. А сейчас... Евгений, два шага назад в свет вернись. В свету. Значит, я не знаю, смог я на ваш вопрос ответить или нет, но одно могу сказать. Все эти соображения, безусловно, надо учитывать. Безусловно. Но это не повод для того, чтобы сидеть сложа руки. Значит, тот, кто не борется, он уже проиграл. А тот, кто борется, хоть шанс имеет выиграть. А у нас ставки большие. Ну, как наша собственная жизнь. Потому что можно, конечно, в Испанию ехать, но а что там ловить? Да нет, не убьют. Сами умрем. Потому что если ситуация, вот если говорить о национальной безопасности страны, Латвии, да, то мы сегодня даже прокормить все не можем. Сегодня. Это просто фантастика. Вот, ну, для Латвии, страны, славящейся своим хозяйственным производством когда-то. Сегодня не подвезут денег, не сможем больше купить картошки. То есть наша жизнь в буквальном смысле зависит от МВФ. Да, ну вот они, от товарища вот с рюкзачком. И там баба такая лысая, противная. Очень мне не понравилось. Если насчет питания, Латвии надо продукции для самообеспечения изготовить, то есть добыть на более 800 миллионов лат. Но мы сейчас только производим 200. Так что 3/4 мы отдаем экс-импорту. Но у меня другой вопрос. Пару слов, комментарий о законодательстве, которое хочет ввести. Это Парадбушинас Ликумс. Его, конечно, выдвигает объединение банков и большие магазины. Вот, как вы смотрите на этот закон, который сейчас в втором чтении находится в Сейме? И, конечно, когда его введет, это начнется 92-й год, то есть отстрел. Ну, да, лицензия на преследование должников. Я думаю, что... Нет, как я на него смотрю? Однозначно совершенно. Я на всю банковскую систему, а это ее как бы следствие, смотрю как на мошенническую группу. И тут никаких сомнений нет. Это именно мошенническая организованная группа. Значит, и поэтому и этот закон, он тоже должен быть, ну, его вообще не должно быть. Да, он, конечно. Но единственный способ, как с этим можно бороться, это используя коллизии формальные, даже те, кто не понимает, что там наличные, безналичные деньги, что-то там этот мужик такой мутный рассказал. Я помню, прошлый семинар тоже что-то слушали, меня говорят, ага, ну вроде понятно, через два дня приходят и говорят, слушай, ну как же так? Мне банк дал деньги, ну и черт с ним, что безналичные. Я же за них что-то купил, значит, по-честному. Это же это Евгений обо мне говорит. Давай без имен, не важно. Ты не единственный, кстати, дом. Но, даже если человек не понимает, если будет организация, ну, про которую он будет думать, что она все-таки порядочная, и цель у нее, ну, как бы понятная, то, может быть, он наберется смелости, придет и скажет, давайте я вот тоже, у меня вот тут банк, а я сейчас ему иск катаю. Пусть они там в суде разбираются. Потому что формально-то мы правы. То есть, что я хочу сказать? Как говорил Дон Корлеоне, небезвестная личность, он говорит, пистолет и доброе слово намного эффективнее, чем просто доброе слово.
То есть мы, конечно, можем попросить банки, чтобы они там не сильно нас преследовали, и попросить этот СИМ, чтобы он там закон как-то, ну, помягче про этих, ну, которые с паяльником бегают. Ну, это же ничего не даст. Машина работает, и они все это, ну, сделают. Поэтому единственная позиция – это позиция сильного. То есть есть закон, а ну-ка выполняйте. Ну, так. То есть паяльник на паяльник. Юридический паяльник. Я тебе буквально скажу. Юридический. То есть вот есть банк, вид сзади, и туда юридическим оружием пожевелите. Я думаю, что... Вот смотрите, вот без ничего. В декабре написал претензию. Еще, как это, в том фильме, ничего не сделал, в клуб пошел. До сих пор, чтобы банк... Сколько уже? Март месяц кончается. Ничего, тишина. Чего там такое? А у них же машины работают. Ну как, чек не платят. Это сразу переходит в другой отдел. Там менеджер, потом коллектор. Уже у меня ничего, тишина. Уже. Они там думают. Видимо, что ты куда-то попал в правильное место. Я точно знаю, что в правильное место попал. Спасибо. Еще один комментарий. Премьеру дал предложение ввести платежные марки. То есть, когда надо какой-то там лат или два, это не надо идти в банк. Марку купили, приклеили его, гасили, и все. Этот документ они переслали в банк. Пришли два банковские работники разговаривать со мной, не знают, что такое платежная марка. Хотя бы во всем мире она применяется. Вот как вы смотрите на то, что можно ее ввести или нельзя в Латвии? Знаете что, я на это вам скажу. Значит, мы все время будем путаться, да? Значит, мы живем в Латвии, которая, в которую мы попали, не желая этого. Вот честно говоря, нас обманули. Нам рассказывали про демократию, про полные магазины. Вот, но обратную сторону этой истории не рассказали. Когда мы эту обратную сторону увидели, да, не знаю, как вот остальным, она мне лично не понравилась. Хотя я не могу сказать, что я не успешный человек. То есть я могу по этим правилам играть. То есть обманывать, это вот могу, умею. Значит, унизительно. А самое главное, недальновидно, потому что эта цепочка, она все равно закончится. И МММ это рухнет с этим Федрезервом. Поэтому, когда вы задаете такие вопросы, вы как бы находитесь в этой матке, а я уже в этой. И мне все, что тут, интересно только в связи с тем, не будет ли это мешать этому переходу, как бы все-таки в другие общественные отношения. Не хочу я жить в процентной экономике. Она развращает людей с одной стороны, разъединяет с другой, создает вот эти все, вот все, что мы видим, да, и во всем мире, это все она. Ну, на самом деле, вот корень сна, вот течет отсюда. Поэтому там почтовые марки, ну, честно говоря, а что они дают, эти почтовые марки? Очень похоже на дополнительную эмиссию. То есть вместо латов, значит, еще напечатали. Тоже можно использовать ограниченно. Ну, не знаю, не могу сказать. Нет, но вы знаете, что иностранные банки в год зарабатывают порядка 400 миллионов лат в Латвии. И почему я, если мне надо госутверждение какому-то заплатить лат, так, я должен идти в банк и еще платить один лат? То есть банк получает от меня только для того, чтобы это самое я погасил этот долг перед государством, ну, которое там справка или что-то. Но есть вот эта зимок марка, платежная марка, которая даже на паспорт так приклеивает. Я понимаю, да. Да. Она же государству отдает деньги, я отдаю государству денег, минуя частные банки. Вот. Понял теперь. Если вы хотите государству отдать минуя банки, то с точки зрения банка вы преступник. Как же вы им комиссию не заплатите? Это нехорошо. Я только вот сейчас, вот, извините, врубился, да. Поэтому, да. Понятно. Ну, вообще, если вернуться к теме с банками, то вот эти вот налоги, которые мы платим, да, я противник платить налоги, вот, той ситуации, в которой мы находимся, да,
долгий разговор, потому что сразу возникает вопрос, как с пенсиями там и так далее. Есть на все ответы, и с пенсиями как раз тоже неправильно все сделано, да? Тоже народ обкрадывает. Но смысл заключается по габобюджету в следующем, что со всех собираются налоги в общий карман. Бюджет это общий карман переводится. С другого языка. Значит, для того, чтобы из этого кармана общественные нужды были реализованы, исполнены, оплачены. Дороги, образование, лечение, ну понятно. А что происходит здесь? Мы все в карман собрали, все это ушло на проценты, большая часть, и она все время увеличивается. А нам говорят, а вы это потуже затянете пояса. Ну вот, что же, получается, что мы оплачиваем иностранных жителей. В Швеции поэтому хорошо живут, за наш счет, да. В том числе. Я скажу это самое, тогда еще один комментарий. Государственная касса и государственный банк. Почему же отделы государственной кассы находятся в всех крупных городах, или там, где, так сказать, побольше обращаются деньги, это одно, и почему там нету государственного банка отдела, который занимается сбором денег? Почему я должен государственный налог платить какому-то банку, минуя государственную кассу? Я должен платить кассе государственной. И только. Да, должны. Только, к сожалению, должен, видимо, вас разочаровать. Когда вы говорите «государственный банк», вы имеете в виду то, что говорите. А на самом деле это банк не государственный, он коммерческий. Да, у него владелец государства, но управляют им менеджеры и управляют не для государства и не в пользу его, а вот это во-первых. То есть это коммерческий банк, и ведет он себя как коммерческий банк. У нас единственный государственный банк это, в смысле, не единственный государственный с точки зрения владение, да, это Центробанк. Но никто, вот я не знаю, здесь есть юристы, нет юристов, но все люди знают, что демократия – это три ветви власти, независимые – судебная, исполнительная и законодательная. Во всех странах, где есть центральные банки, это 186 сегодня стран, почти весь мир, есть еще четвертая власть. И прямо в законе о банках она прописана. Независимая финансовая власть. Наш Центробанк, так же как и любой Центробанк мира, начиная с ФРС, да, не подчиняется ни правительству, ни президенту, вообще никому. Вообще всем в гробу видал. И это прописано в законе. Четвертая ветвь власти, про которую никто не знает, она как бы такая теневая. Никто о ней не говорит. Но это именно она управляет тем банком, про которого вы говорите, что государственный, имея в виду, видимо, гипотеку НЗМС банка, да? Не очень государственный. Нет, он не на государство работает. Валсткасса – это просто счет государства в центральном банке. Валсткасса – это что такое? Это же не банк. Это просто некий финансовый департамент Минфина, который ведет учет государственных средств. Но не банк, Валсткасса. Это организация, у которой есть счет в банке, где в частности, в Центральном банке, Латвийсбанка, где счет он держит. Там государственные средства учитываются. Кстати говоря, пока они там лежат, на них проценты как бы. А государственное средство вроде бы общее. Так что история та же самая. С частными деньгами, с государственными, с муниципальными. А я только не понял, извините, что вы хотели сказать? Вопрос в чем заключался? Про Валсткассу. Игорь Бенелта. Мою смотри, тут симс бартус пред симс трекнем латым. Разница между
этими латами или бартами, теми, которые здесь, что эти обеспечены трудом людей, а вот те, которые выпускают Банк Латвии, я догадался, да, но все-таки хотел еще раз отметить вот существенную разницу между... Нет, юмор, но у меня огромная доля правды. Наши латы жирные, да, существенные. Что это такое палочка? Похоже? Ну как конкретно я сел там, да? Да. Зид, а ты? Чего заметил? Ну давай. Я хотел просто уточнить немного насчет этого. Латвийсбанк – это не независимая организация. Там четко во втором Латвийсбанк, значит, там написано, что этот банк подчиняется Европейскому центральному банку. Как бы эти все банки туда идут. Да, и да, они там собирают информацию и просто работу проводят управление. Независимое правительство. Значит, и я считаю, вот латы сейчас, как они? Они обеспечены в том числе трудом людей. Потому что на данный момент люди, да, вот если мне дают, скажем, 20 лат, я готов этими за 20 этих лат сделать какую-то работу. Ну так получается. Они сейчас обеспечены. Просто нам немного украли эту систему. Да, как бы и за наш. Смотрите, вы опять не уловили тонкого момента, да? Дело в том, что когда вы натрудили на 20 лат, да, вот что-то произвели, и вам дали 20 лат, то получается, что эти 20 лат обеспечены. Здесь получается ситуация такая, что в экономике появились 20 лат, да, если бы, вот смотрите, если бы Репша напечатал не миллиард, который сейчас в системе крутится, а 2 миллиарда, то вы бы сказали не 20 лат, а 10. Понимаете? Понимаю. Так ну, как? От чего зависит? От того, что ты натрудил или от того, что они туда насыпали? Ведь смотрите, как только они увеличат или изменят вообще ставку резервирования, да, денег в системе станет много. У нас был, вот когда бум был недвижимости, у нас в системе было денег около 30 миллиардов. Ну, наличных и безналичных. Но они считают, что это все деньги. Вот, и, соответственно, труд ваш, да, оплачивался, ну, неполноценными, ваш-то труд полноценный. Я бы ваш вопрос поставил по-другому. Смотрите, вот вам дали безналичных денег, кредит, вам. Когда вы возвращаете, они просто нарисовали их обеспеченность, безналичных денег, ну, примерно так, на 5-10 сантим, я грубо, да, на каждый безналичный вот этот лад. Значит, а когда вы возвращаете чем? Тем, что заработали. Вот когда вы заработали, у вас лад полноценный. Вот тут я с вами согласен, то, с чего вы начали, вот это замечание. Но вы за каждый их 5 сантим отдаете полноценный лад. То есть вот с какой стороны на эту систему не смотреть? Нет, я понимаю, но получается, что надо поменять, во-первых, иностранные банки и эти судный процент убрать, в свою власть получить назад Латвийский банк, который имитирует деньги, и он, в принципе, исходя из количества вот денег... Вот то, что вы сейчас говорите, это политика. Давайте захватим власть, вернем, отменим. Нет, как власть, вы это делать будете? Как захватим власть? Не, ну сейчас проблема в чем? Разделяя и стравливая власть. Ну, люди, у нас ведь не объединяет что-то одно. У одного одно мнение, у другого другого. Ну, я понимаю, но просто мне пока... Смотрите, у нас когда-то была страна, хорошая она была, плохая, сейчас не имеет никакого значения, но в этой стране были поэты, музыканты, люди мечтали полететь в космос, дети еще там врачами хотели стать. Сейчас никого не спросишь, бабок, чтобы побольше было, бабок, бизнесменом хочу стать. То есть изменилось все-таки сознание общественное. Вот. И вот даже не знаю, как это сказать. Не, ну я понимаю, что если
человек производит хлеб какой-то, да, ну тогда он должен его производить. Я прошу прощения, я все-таки мысль скажу до конца. Ну, то есть изменились отношения, мечты изменились, желания изменились, да? Это то, что можно условно назвать злом. Это злом. Это не, ну, вот то, что происходит, злом. Значит, этим злом, раз уж оно есть, да, можно и нужно управлять. Не надо с ним бороться. То есть, если в этой системе будет скидка 20%, 30%, 40%, то вот выгодно, и туда пойдет. И даже кто и не поймет. Неважно. Кто? А там придется работать. Вот тут в этой системе нельзя обмануть. Нельзя вот так вот работать. Поэтому вместо того, что там, ну, призывать, давайте власть, пусть там банки уйдут, ну как это сделать? А так вот реально отвернуться от них, просто отвернуться. Они что они будут делать без людей? Без людей ничего. Чего они так с переписью там мучились? Помните долго? Ну как-то считали все. Потом посчитали, что здесь в Латвии, ну, все-таки маловато. Не, ну ясно. Вот. И еще приписали этих, которые, ну, в Ирландии там. Как-то вот. Нахимичили, ну, химичили, ну, главное, чтобы больше 2 миллионов было, я так понял. Потому что, видимо, какая-то цифра в Евросоюзе, что если меньше 2 миллионов, то уже страна какая-то такая. А если больше, то, не знаю. Ну, в общем, явно какая-то химия была. Ir kaut kāda tāda, bet nu, sistēmiski jautājumi, nav politiski. Servera находится за границей, вот эта электронная система, которую вы показываете. Сейчас? Да. Да, ну, естественно, это виртуальный сервер, чтобы, ну, просто тестировать систему. Потому что серверную построить, это надо денег. А вкладывать денег, когда ты не понимаешь, работает или нет, ну, все равно, да, получается, в плане эти сервера останутся там за границей. Не-не-не-не-не. Это виртуальный сервер. Мы на нем разместили программу, и сняли ее, все. Не-не, все, что наше, должно быть у нас. Под боком. Это как... Один вопрос. Вы в курсе, что пару лет назад еще был сайт, где обменивались бартером? Ну, система похожая. Да, я даже не один, да. Таймбанк был такой. Я его изучал, да. Ага. То есть, ну, не вжился. Какие у вас затеи, чтобы эта система начала, получила больше популярности? Я расскажу в 2 словах, я уже об этом говорил. Эта система реализуется через торговую сеть. Торговая сеть – это много магазинов. Эти магазины по всей Латвии. И как только в магазине появится ценник с 2 ценами, сразу возникнет вопрос. Когда у людей вопроса нету, то, соответственно, ответы давать как-то... Слышь, мужик, давай я тебе что-нибудь отвечу. Я тебе ничего не спрашиваю. Не строится разговор. А вот когда вопрос возникнет, тогда можно и ответ дать. А вопрос обязательно должен возникнуть. Но сеть магазинов хотят какой-то процент. Они свое получат. И даже при этом им выгодно. Они свое получат. И даже при этом им выгодно. То есть они участники. И потребителям силы, как выгодно. Да. Как, да, безусловно. Но это сеть магазинов местных предпринимателей? Местных. А, то есть местных. То есть не ремонт. Нет. А, ну это уже интересно. Ремии максимум. Отдельная история. Надо их немножко все-таки... какая разница? Банки, торговые сети, очень похожи все. Тем более, что связано все. Они их финансируют, они нас... Да, такой вопрос. Даже если вся ваша вот эта идея получится, что... Начало мне нравится. Ну, начало, да. Производства у нас такового нет в стране. Да, грубо говоря, вы все закупили на камне. То, что даже то же самое, что было, все подается или просто закрывается. Что нужно производить, кроме потребления, да, там латэнерго, там еды, не то, что все время, как говорится, на горшок и греться, да. А помимо этого уже есть много чего другого. Но у нас, правда, нет, значит, другие страны определяют этому. А что не рабочие места? Да, места рабочие, во-первых, и люди. Пока это все раскрутится, пройдет года 2-3, а в Латвии уже точно никого не останется. Ну, смотрите, насчет производства. Значит, во-первых, большой вопрос, что здесь производить.
Да, все. Вот. В любом случае, я считаю, что начинать надо с сельского хозяйства. Обратите внимание, что здесь уже есть иностранные инвесторы, которые, ну, тут покупают что-то. Фермы, свинофермы и так далее. Значит, на самом деле, я понимаю, что очень много сложностей. Ну, вот совершенно конкретный ответ на конкретный вопрос. Нам нужно какое-то производство. Значит, у нас его нету и денег нету, чтобы его купить. Что мы делаем? Мы берем, выделяем землю, смотрим, у кого такое производство есть, и говорим, у кого завод есть, иностранному инвестору, только не бабки, чтобы нам отстегнул евро еще под процент. Это нам не надо. Эти финансовые, так называемые, инвестиции. Реальные. Вот давай с заводом сюда приезжай, и мы тебе гарантируем, что ты будешь работать здесь без прибыли, и все это куда хочешь. Отправляй. Значит, на определенных условиях. Какой договор раздела продукции. То есть, поскольку во всем мире существует определенное налогообложение, то есть, понижая его, вы можете... Что делает иностранный капитал? Он все время сканирует рынки, да? Где бы, ну, больше прибыль была. Сканирует, сканирует, а тут из Латвии. Он и заехал. Вот и производство. И, между прочим, такие примеры уже есть в Латвии. Очень современное производство есть. Допустим, по производству плат электронных. Вот. И потом, это один ответ на вопрос. А второй ответ на вопрос, а зачем нам тут производить? Что мы собираемся? Ядерные ракеты строить или в космос летать? Пока нет. У нас задача минимум – это самих себя накормить. А дело в том, что экономика работает так. Начинаешь что-то делать в одном месте, да? Ну, допустим, поле надо распахать побольше, а у тебя всего один трактор. Значит, нужно что? Трактор. Еще один. А еще один трактор, значит, что? МТС нужно. Ну, то есть, ремонтировать же надо. А это значит, еще дизель надо заливать. Значит, колоночку надо поставить. Вот рабочие места и появились, кто там задавал вопрос. Вот отсюда, понимаешь? Оно в экономике есть уравнение. Такое же, как в физике, закон сохранения. Межотраслевая матрица Леонтьева, кто знает. Вот там связано все. И здесь все связано. Это никогда извне. Куда-то вот залили, и там выросла печень большая. Нет, все должно равномерно, сбалансировано, гармонично. Спасибо. Вот. А кто не верит, конечно, ну что ж тут поделаешь. Я уже на эту тему говорил. Ничего не делать, точно проиграл уже. Вот начал ничего не делать, уже проиграл. А начал что-то делать. Ну, даже если проиграл, оно же интересно. Вы смотрите, мы же общаемся. Ну, я не знаю, как вам, мне интересно. И я, в отличие от многих, ну, может быть, потому что я этим уже много занимаюсь, и я, ну, как бы... На многие вопросы-ответы уже есть. Вот. Понятно, что здесь много вопросов будет возникать. И, кстати говоря, для этого должны люди подтягиваться, потому что не может там группа в 5-6 человек решать общегосударственные задачи. Уже это сейчас кооператив маленький. Он начнет расти, и в принципе, как бы там, все, что я перечислял, это все, да, действительно, межотраслевая матрица. Там должны быть... Все. Вот. И образование, безусловно, должно быть. Ну, тот лапс пиемерс ир там, кад мэс тач Латвия осам парадиюш, ка мэс не спеем, ну, реагиет уз тан летам, кас пи мус нотек, ко ир мус дар, ка то дар рэтумос. Мэс не макам политиски протестет, мэс не макам савак, мэс виси копа, он изиет илас, ка то дар Америка, ва тур Спания, ва Италия. Тадат мус тас нав шанс протест формас, мус Pie mums nav iespējams masveidā. Vai nu, ja viņas ir iespējams masveidā, tad viņas ir iespējams tikai tādiem, tādā veidā, pie kur mēs esam kaut kā pieredināti. Mums lietas ar revolūciju, kad bija pilns doma laukums, bija, bet kas viņu organizēja, mēs taču zinām. Un kas bija par mērķi. Tātad, ja mums var vienot kaut vai vēlēšanās radīt kaut kādu saimniecisku segmentu, kas darbojas Latvijā un lēnām, varbūt pat ātri izkomu, kurie pirmkārt jau vieno mūs, un otrkārt izkomu, kurie esošo sistēmu. Un tad varbūt pamēģināt cīnīties no šāda rakursa, no šādas pozīcijas sāk.
Ja mēs sakām, mēs esam tur latvieši, mēs esam darba tauta, un tur mēs klusēdām labāk strādājam, nu tad varbūt klusēdām arī, tad pulcējamies, veidojam, strādājam, tādā veidā graujam to sistēmu, kas mūs posta. Un pirmais jau svarīgākais ir tas, ka nu, domāt par to, nu, kā mēs paēdīsim paši un kā mēs pabrosim savus tuvākos cilvēkus. Un palīdzēt kaut vai elementāro lauksaimniecības līmenī, kaut kādu maizītes cepšanas līmenī vai nu, vienalga pārtīgs produktu ražošanas līmenī radīt tādu sistēmu, lai varbūt vēl kādiem 100 tūkstoši vai 200 tūkstoši latviešiem nebūtu jāizbrauc. Nu, ja visiem vienalga kādiem cilvēkiem. Un, protams, latvieši rūp vairāk nekā latvietiem pašam esot. Nu tā, es redzu, ka tur ir tā nākotne. Politiski mēs neesam revolucionāri tādā nozīmē. Mēs esam visi jau deprogrammēti un atmērdēti un atšāvēti zombēti. Tāpēc varbūt saimnieciski savākties. Tas ir tāds pirmais solis, ko mēs varētu spēt. Un tur, visi, tur šogad mēs visu neizrunāsim un nav atbildes visiem jautājumiem. Tas ir diezgan sarežģīti. Tur jārunā jau pie galda. Tur konkrēti jau ir tāds sistēmisks lietas. Man gribējās īsts komentārus par tādu lietu, ka, cik man zināms, ka Gaddafi jau mēģināja to ievēst, un, nu, to zelta standārtu, un arī zināms sekas, vai mums tas pats nesagaida, un kā mēs to tā varam izsargāt? Es, tur ir notiek atšķirības lielas tam, tajai sistēmai, jo te, mēs pašlaik nerunājam par segumu, un viņš zeltā, mēs runājam par segumu, par darbu un ar pakalpojumiem, ar ražojumiem. Bet, jau pēc komentāriem mēs jau varam just, ka mēs ļoti esam iemācījušies baidīties uzreiz. Mēs saskatām uzreiz ienaidnieks tā, kas tur ir tam apakšā, kam viņš tur kalpo, kāds ir viņa mērķis, kas aiz viņa stāv, tur vai mums nebūs slikti no tā, vai mums tur hakeri neuzlauzīs sistēmu, nesagraus viņu, vai mēs varēsim droši atgriezties mājās, vai mums nesāks tur spiegot. Nu, jau turpināsim vienkārši baidīties un neko nedarīsim. Tad Jevgeņs viņš nesaka, ka vajam ielās tagad graujam tur nu, vispār sistēmu un zīmēm plakātus un nostājāmies pret Latvijas banku, kas strādā tikai vienīgi Rietumu komercu banku interesēs. Runa ir par to pamēģināt ar pāru darbību spēc kaut kādu soli. Es neesmu sistēmis, es neesmu ideologs tādā nozīmē. Šīs tādas nevar atbildēt pārāk zinātniski, kā tā var Jevgeņs tad labāk. Vienkārši skatāmies, lai mēs nepaliekam šeit nakšņot. Tu laižam mājās tā. Tu visi mīnus piebrīdīši. Tad jau alternatīvas sistēma ir jāveido. Par to nevar būt nemažāk ko šaubu. Un šis varētu būt tiešām viens reāls risinājums. Par niansēm detaļām tas, cik jau ir diskutējums lietas kā to tehniski. Starp citu. Ko es gribu pavēstīt informāciju, kas lika, nav noteikti izskanējusi nekur presē. Jā, teiksim, kāpēc visa tagad proamerikāniskā prese ļauj par Putinu tik briesmīgi. Ne jau tāpēc, ka viņš tur kaut ko tur briesmīgi, tur, nu visādas kā viņi te būs pasniedz. Ideja ir visam cita. Viņš uztaisīja alternatīvu banku sistēmu. Ja visu laiku Krievijā bija centrāla banka, viena pati tāpat kā mums, kur kontrolēja Rothschilds un kompānija, ja, tad viņš uz bijušās Neši ekonom banka bāzes, kas bija viņa no padomu laikiem ārējiem sakariem tikai, uztaisīja paralēlu sistēmu un ar tās palīdzību izveda valsts no tiem milzīgiem ārējiem parādiem. Un to viņa, protams, Rothschilds un pārējiem nevar ja pacies neatsugalošu. Tāpēc citu tās divas, ir divas valsts, kuras ir palikušas, kurām ir, ir valsts kontrolē bankas, tās ir Sīrija un Irāna. Bija Lībija, kur vēl secinājums izdēja pārši. Jā, ja tožu domāju. В любом случае, с точки зрения Латвии, что монстры слева от нас, что монстры справа от нас, нам не нужны ни те, ни другие. Единственное, что я хотел бы на этот ваш небольшой спич сказать, что, еще раз, да, если появится система, потому что, честно говоря, ну,
если не говорить про этих, которые там наверху уже, не знаю, там жиры бесятся, да, говорить про нормальные как бы, людей, которые работают, то уже все задыхаются от этой системы. Поэтому если появится какой-нибудь ну, свежий ну, глоток воздуха, да, я думаю, что ну, люди подтянутся. И это процесс, который в социуме есть такое явление. Значит, вот чисто. И никто не бросает. Вот один пошел, бумажку бросил, одна бумажка лежит. Еще чисто. Может быть, и уберут. Но вот если второй бросил, то социум работает так, ага, значит можно. И дальше начинает расти. Во всех явлениях так. Так что, да, кто сказал, что один в поле не воин? Неправда. Вот. Если дело хорошее, мы в конечном итоге не мы определяем судьбу. Значит, если мы правильно себя ведем, значит, нам будут помогать. Ну и мы друг другу, и нам сверху. Это, в общем, одно и то же. Да. Я родилась в Латвии. Я считаю Латвию своей родиной, и никогда в жизни у меня не будет другой. Я ездила за границу, я там пахала. Я выдержала там 11 месяцев и вернулась обратно. И я никуда не поеду больше. И за свои слова я отвечаю, я не хочу, чтобы туда ехали мои дети. У меня вопрос к вам к обоим, как Копи и Гвалвода и Латав. Две совершенно разные структуры, соединившиеся вместе. Как вы считаете, может быть, мы не можем продвигаться дальше пока, потому что мы заслуживаем такое правительство, потому что нам настолько наплевать на то, что творится у нас, а настолько наплевать на наших детей, на это образование, наплевать вообще на все. Пусть нас топчут, убивают только, чтобы нам не сделали плохо, и мы не будем действовать, и не будем никуда идти. Может быть, вот эти вот 2000-е года жирные, они очень показали нас с очень ужасной стороны, когда мы нахватали кредиты безответственно, в качестве какой-то наживы сумасшедшей, не заслужив этого и не заработав. Как вы считаете, мы сможем прийти к такому моменту, когда мы будем любить свою родину? Ну, тут два вопроса прозвучало. Первый вопрос, это такой вопрос обвинения, что мы, мол, сами виноваты. Народ имеет то правительство, которое его имеет. Но тут очень тонкий момент. Понимаете, если бы мы были на фронте, вот линия фронта, вот мы, вот враг, понятно, куда стрелять. И я начал с того, но не развил эту мысль, что мы живем сегодня во время войны. Идет война. Это война информационная. Информационная война – это когда сигналы со всех источников этих сигналов, физические сигналы, электромагнитные, звуковые, видео, они все время нас обманывают, искушают, соблазняют, развращают. И обвинять нас в этом, да, ну, сложно. Человек – существо слабое. И если мы как бы… Обратите внимание, что происходит. До 91 года строили, ставили столбы, проводили провода. После 91 года, ну, я утрирую, да, все эти… Оборвали, распилили, заводы разобрали. Значит, это же они сами делали. А если посмотреть на то, что они натворили за 20 лет, да никакой войны не хватило бы, настоящей. Бомб просто не было, разрушено все это, то, что вот разрушено. Как термиты вот все разобрали. Люди же сами это делали, но их обманули. И они этого не понимают. Это сейчас мы начинаем понимать, что вот эта монетарная система, вот это все, значит, вот словоблудие, вот эти все красивые, значит, игрушки, значит, ты этот телефон еще не успел уже следующий надо купить. Мало того, и машины сейчас так делают. Он и Мерседес специально стал 98 года. Потому что в Германии последний, больше не делали таких. Я на нем еще 100 лет отъезжу. А 99-го он рассыпется ровно через 9 лет.
И щетки эти зубные. Ну, в общем, все так. Общество потребления, общество большого желудка. Все, как бы, приоритеты смещены. Очень необычная война. И когда не видишь противника, дал бы в морду, только кому, не понимаю. Поэтому такая апатия наступает. И тут кто-то говорил, что вот, вот латыши, типа, не прыгают и не бегают, и не это самое. Ну и правильно, что не бегают. Вот когда осознание придет, где все-таки, откуда это, ну, течет все нехорошее, вот тогда и надо будет работать, надо будет. Это же работать придется. Вот ты понимаешь, за что, для чего и от чего. Тут записка такая провокационная. Типа, как банки грохнуть? Деньги из них вытащить, закрыть счета в иностранных. Правильно все, я не знаю, кто писал, правильно все писал. Просто я не хотел об этом говорить. Ну, в частности, про Парис, когда я говорил, да, вот есть свой банк, и если это банк всего народа, то есть просто раздали акции всем, то мы, естественно, это если наш банк, мы туда все вклады и положим. А чтобы положить туда все вклады, надо у них их забрать. Не будет там вкладов, не будет шведских банков. Они сдуются, тянутся. Правильно все, правильно. Не знаю, кто написал, но правильно. Но мне просто кажется, что история с Парекс-банком, она очень, да, такая, ну, вот отвлекающий маневр. Было бы социально, ну, маловато. Ну, хотя бы там человек тысячу забрал, какую заяву написал, верните имущество. Что это за фигня такая? За миллиард народных денег. Вот, значит, а потом, нехорошо. Ну, и как-то, и демонстрацию какую-нибудь, эти, BBC бы показала. Только развлекаться можно. Этот флешмоб сделать. Не знаю. Ну, в общем, отвлекать внимание надо, потому что мы тут серьезным делом заниматься хотим. А они пусть там вот про пару звонков. Runāt ļoti daudz par sistēmas boikotu, par dažādiem veidiem, kā boikotēt vienkārši sistēmu. Nu, vienalga, kāds banāls piemērs, tur pērciet tikai Latvijas preci, lai laikā savādāk. Arī uz to mēs neesam pārāk spējīgi neko tā boikotēt, novērsties. Es domāju, ka labāk boikotēt ar kaut kādu nu, darbīgā veidā, auglīgā veidā. Nu, mēģināt boikotēt tādā veidā sistēmu, kaut ko radīt. Nu, tā, tas arī jā, atbildi uz to, lai teikt, kliedzienu par kopīgo valodu. Un, jo valoda kā tāda jau, tas, ar ko ar mums kādā līmenī, ar mums cik bezkaunīgi manipulē var, izmantojot to, kas nekad politikai nav piederējis. Valoda nekad nav piederējis politikai, ne latviešu valoda, nekādu valodu. Tā ir tautas, tas ir tautas īpašums. Un latviešiem nebija izveidojusies valsts, kad jau bija stabīla izveidojusies valoda, visas kultūras kods un kodols Latvijas dainas jau bija izveidojušās. Un tagad šie pēdējie referendumi, tas ir tikai tāpēc, lai mums sašķautu, tas ir tīrākais pakalpojums tām finanses struktūrām, kas grib pabeigt izlaupīt mūsu valsti un iznīcināt to, kas mums vēl ir atlicis, padarīt mūs par pilnīgi nevarīgiem, visu varīgos izzenot trimdā, kas spējīgi ir aizbēguši, kāpēc mēs esam tik vārgi, tāpēc, ka tiešām aktīvi ir projām. Un, nu, tajā brīdī, ka mēs būsim pilnīgi kusli un pasīvi, šeit ienāks mierīgi, visam citu raksturu temperamentu cilvēku, visam citām valodām, kas savas attiecības kārtos nevairs ar referendumiem, bet varbūt ar nazīšiem un ar visādiem spridzekļiem. Visam cita mentalitāte tā būs. Tāpēc, domāju, jāpadomā visiem, nu, vai mēs turpināsim šķelties, klausīt visām tām muļķīgām provokācijām, kas nāk no varas puses, varbūt novērsties tā labdabīgi, bez graušanas, bez loga daudzīšanas, apvienoties vienā kopīgā tādā ekonomiskā eksperimentā, kas ir pierādāms sistēmiski, jo, bet nu, ne tādā no skatuves un tādā, ne tādā vietā, bet jau pie kaut kādu konkrētu darbu galdu. Runāt varēs visāds valodās. Это интересный вопрос. Два вопроса. Значит, ваше мнение о Сергее Мавроде, это первый вопрос, и второй вопрос, чем его пирамида отличается от банка? Я одним ответом постараюсь ответить на оба вопроса. Дело в том, что на первый взгляд, вот когда посмотришь со стороны,
Вроде люди уже на эти грабли наступали столько раз. Чего они туда, в эту пирамиду, вкладываются? Вот. Но если... Я даже на сайт залез и посмотрел, что же он там написал. Такого же, что народ туда деньги несет. А там одна вещь такая есть. Он там пишет про финансовый апокалипсис. То есть он нашел такую слабую, значит, не слабую, а вот такую нотку, да, за которую как бы зацепился. Он говорит, что мы разрушим вот эту банковскую систему, всю финансовую мировую. И мне кажется, что это один из таких мотивов, по которым народ туда потянулся. Ну и, естественно, конечно, параллельно, значит, еще и зарабатывали. А отличается оно от банка принципиально. Банк все-таки это мошенничает, в экономику вливает деньги. Это как вот если бы в кооператив кто-то труд вкладывал, имущество, а кто-то эффективные обязательства. И начал бы оттуда вытаскивать. Вот банк примерно то же самое делает в экономике. А у Мавроди там просто вот пирамида чистой воды. У банков все-таки не пирамида. У банков не пирамида, у банков именно расчетное средство, которое оно дает в экономику, но не порождает их, из а дает сбоку, просто печатает. И, соответственно, из экономики сосет все время доит и доит ее. А мы вроде просто, ну, я не знаю даже, как это назвать. Мавроди смешно, да. Ну, наверное, закругляемся, даем задание. А? Даем первое задание и закругляемся. Ну, где стрелки? Рандеву? Первое задание. Значит, нет, заданий никаких нет, но информация о том, о чем мы говорили, в виде конкретных исков, в виде помощи, в виде, значит, призыва участвовать в этом деле, значит, кто чем может. Это остается. Вот на этой ноте спасибо всем, у кого хватило терпения. Время уже. Да. Я даже злоупотребил вашим терпением. Да, пожалуйста. Можно будет. Я не знаю что, но можно. А что? Ну, уже есть, да. Какая-то группа создана, но в принципе с Фейсбука можно будет по ссылке попасть на сайт. Просто, ну, там библиотека, довольно много литературы, она на сайте, а на Фейсбуке некуда просто грузить его. А так, да, там какая-то вот сейчас будет, да, будет? Что-то...